хотим в главном городе. Замечательно все, кроме сегодняшней погоды. Град, холодно, и мы на 15 минут немножко задержали заседание, чтобы чуть-чуть согреться чаем. Сейчас начнем вечернее заседание. Просим вас, не уходить из эфира. Да. Пока все собираются, пока подтягиваются те, кто не успел, объявление для тех, кто в этом зале присутствует. Не беспокойтесь, пожалуйста, сертификаты на всех на вас есть, напечатаны, находятся в этой библиотеке, и в последний день вы их все получите. Если вы уезжаете раньше, вопрос к Галине Павловне Соловьевой, попробуйте у нее получить, а если нет, то не беспокойтесь, потому что тогда мы обязательно вам пришлем эти сертификаты. Еще объявление к докладчикам, которые оставляли презентации. Если вы не возражаете против того, чтобы участники сбросили ваши презентации себе, можете не вставать. Если возражаете, подойдите, потому что мы выложим, наверное, завтра то, что уже прошло, те доклады, которые прошли презентации, на сайт библиотеки или каким-то другим образом. В общем, вот, чтобы те, кто хочет, могли скачать. Значит, если у вас есть возражения, подойдите сегодня и скажите, что вы не хотите, чтобы ваша презентация была кем-то скачана. Хорошо? Что, уважаемые коллеги, нас немного прибило градом, взбодрило, и мы практически, чуть-чуть припаздываем, мы начинаем следующее наше заседание. Тема «Работа с нетекстовыми форматами краеведческих документов». И мы сейчас предоставляем слово Дубровиной Марине Вячеславовне, заведующей сектором электронных краеведческих ресурсов отдела краеведения Челябинской областной универсальной научной библиотеки. Тема ее доклада «Показываем и рассказываем о Челябинской области. Медиапроекты Челябинской областной универсальной научной библиотеки». Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Я Дубровина Марина Вячеславовна, завсектором электронных краеведческих ресурсов отдела краеведения Челябинской областной универсальной научной библиотеки. Тема моего выступления звучит так. Показываем и рассказываем о Челябинской области, медиапроекты Челябинской областной универсальной научной библиотеки. Нашей библиотекой создан комплекс сетевых краеведческих ресурсов, посвященных природе, истории, экономике, культуре Челябинской области. Размещены они на портале библиотеки в разделе «Краеведение». Ресурсы постоянно обновляются и пополняются новыми материалами. В 2019 году представляем их в новом формате. Медиапроект «Золотая летопись Челябинской области» – это серия короткометражных видеофильмов, объединяющая в одно целое все краеведческие интернет-ресурсы библиотеки. Они создавали Челябинскую область, культура Южного Урала в контексте Великой Отечественной войны, именная история Челябинской области тыл фронту, нескучные путешествия по Южному Уралу, история предпринимательства в Челябинской области, литературная карта Челябинской области. Проект начинается с рассказа о ресурсе «Они создавали Челябинскую область», который действует с 2014 года. Цель – напомнить жителям региона имена людей,
благодаря которым область создавалась, достигла экономических и социальных успехов. На данный момент ресурс располагает информацией о 127 персонах, выдающихся исторических личностях, политических лидерах, о тех, кто стоял у истоков развития Челябинской области. Каждой из персон посвящена отдельная страница с краткой биографией, списком литературы о жизни и деятельности человека. Пользователь через активные ссылки имеет возможность перейти в электронные каталоги Челябинской областной библиотеки, Британской библиотеки, Национальной библиотеки США и на странице поисковой системы Google в интернет для получения дополнительной информации. Каждый месяц в течение года библиотека представляет видеофильм, посвященный выдающемуся деятелю края. Подготовлено уже несколько выпусков. О Николае Семеновиче Патоличеве, первом секретаре Челябинского обкома и горкома ВКПБ в 1942-1946 годах, Игоре Васильевиче Курчатове, руководителе разработки первой советской атомной бомбы, Казимире Петровиче Ловине, организаторе производства, основателе Челябинского тракторного завода и многих других. Тематические видеосюжеты имеют общую заставку, дающие представление о медиапроекте в целом. Далее раскрываются биографии персон и приводятся сведения о ресурсах на портале библиотеки, где представлена более полная информация о героях повествования. Главная идея проекта – показать, что южноуральцы помнят своих выдающихся земляков, поэтому локация съемок определялась наличием памятных мест на территории Челябинской области, связанных с биографиями героев сюжета. Это мемориальные доски, памятники, улицы и другие. Видеосъемка сюжета включает в себя 3 основных этапа. Первый этап – написание сценария. Определяется герой видеоролика, выстраивается основной сюжет, выбирается место проведения съемки, пишется текст. Второй этап – съемочный процесс фильма. Подбор материалов для видеоряда, запись озвученного текста, поиск саундтрека, фонотеки, видеохостинга, YouTube. И третий этап – это монтаж полученных сцен в один видеофильм. Для видеомонтажа использована программа Pinnacle Studio 22. Все этапы создания видеосюжетов выполняются сотрудниками отдела краеведения библиотеки. Фильм соответствует следующим техническим характеристикам. Хронометраж фильма от 3 до 15 минут, формат MP4, экранное разрешение 1920 на 1080 пикселей. Видеофильм размещается на официальном YouTube-канале публичной библиотеки «Публичка 74» в плейлисте «Золотая летопись Челябинской области». Дублируется на портале библиотеки в разделе «Краеведение». Портал и YouTube-канал соединяются активными перекрестными ссылками. Еще одна тема, созданная в рамках медиапроекта «Золотая летопись Челябинской области», это проект «Литературная карта Челябинской области». Одноименный портал действует в нашей библиотеке с 2017 года. Литературная жизнь Челябинской области представлена яркими именами южноуральских писателей Людмилы Татьяничевой, Бориса Ручьева, Михаила Аношкина, Константина Скворцова, Константина Рубинского, Нины Ягодинцевой и многих-многих других. Портал «Литературная карта Челябинской области» представляет литературную жизнь региона в ее развитии и многообразии. Следует отметить большую справочную ценность информации. Собранная по крупицам из разных источников, она размещается в одном месте, обновляясь и пополняясь в режиме реального времени. По литературной теме в рамках медиапроекта «Золотая летопись Челябинской области» также создается серия видеофильмов. Только герои сюжетов, писатели Челябинска, сами читают свои произведения, рассказывают о писательской деятельности и начале творческого пути. У пользователей появилась возможность не только читать произведения литераторов, но и слышать их в авторском исполнении. Снимали как именитых, признанных поэтов,
так и молодых, но уже талантливо заявивших о себе. Видеосюжеты размещаются также на YouTube-канале публичной библиотеки в плейлисте «Литературная карта Челябинской области». Делаются перекрестные ссылки на одноименный портал на персональную страницу писателя. Каждый видеофильм представлен ключевой цитатой из интервью с писателем. Такой неформальный прием позволяет заинтересовать пользователя и привлечь его для просмотра. Уделяется внимание продвижению медиапроекта «Золотая летопись Челябинской области». На канале YouTube каждому сюжету прописываются теги. Это ключевые слова и фразы, описывающие содержание видео. С их помощью поисковые алгоритмы распознают суть ролика, и пользователи находят видео по своим запросам. Каждый выпуск анонсируется в новостной ленте на портале библиотеки и в социальной сети ВКонтакте. Пользователи отметили и заметили видеосюжеты о писателях и легендарных личностях. По проекту «Литературная карта Челябинской области» на сегодняшний день снято более 20 видеосюжетов, и суммарное количество просмотров на YouTube-канале составляет 1980. А по проекту «Золотая летопись Челябинской области» снято 8 сюжетов и составляет 854 просмотра за период с января по сентябрь текущего года. В социальной сети ВКонтакте количество просмотров постов о размещении видеосюжетов по вышеперечисленным проектам 8908 просмотров и 2863 просмотра соответственно. В планах Челябинской областной универсальной научной библиотеки снять видеофильмы об интернет-ресурсах «Культура Южного Урала в контексте Великой Отечественной войны» и «Именная история тыл фронту». Создание информационных мини-фильмов является сегодня действенным инструментом продвижения информации для пользователей. Более того, каждый из них в отдельности можно использовать как видеопрезентацию на различных тематических массовых мероприятиях. Благодаря медиапроекту «Золотая летопись Челябинской области» уникальные краеведческие интернет-ресурсы получили вторую жизнь, стали более доступны и известны пользователям, нашли яркое визуальное представление, обрели голос. Спасибо за внимание. Спасибо. У меня будет вопрос. Здравствуйте. Марина Вячеславовна, вот вы сказали, что сотрудники вашего отдела вот владеют технологиями, ну, вот в частности, вы умеете работать в программе «Киностудия», да, то есть все делается в вашем отделе? Да, Или у вас конечно. есть сектор электронных ресурсов? Как у вас вот? Нет, знаете, это мы делаем сами, это была наша идея, наш медиапроект, и как бы мы сами владеем этой программой, и вот решили использовать свои умения и такой проект создать. А как вот можно определить посещаемость ваших? Ну там что-то было сказано, но вообще как вот вы считаете, ваши усилия, они оправданы? Да, знаете, этот проект у нас молодой, только зародился в этом году, усилия оправданы. Вот у нас был сюжет про Ловина, это кто основал Челябинский тракторный завод. И к нам уже обратились с завода, пресс-служба, хотят с нами сотрудничать, чтобы мы дальше продвигали видных вот деятелей, кто внес вклад в свое строительство завода. Был у нас сюжет про Аношкина, деятеля культуры, сооснователя газеты Челябинской в 60-х годах. Также журналисты к нам обратились, как бы поблагодарили о том, что мы помним вот основателя журналистики, писательской деятельности в Челябинске, газетной. И как бы, да, есть отклики. Ну, коллеги, у кого есть вопросы? Здравствуйте, Марина Вячеславовна, спасибо за работу. Хотела уточнить по проекту, по ресурсу, они создавали Челябинскую область. А как вот у вас отбор персоналей происходил? Вот у вас 127. Кто решал, кто достоин быть, а кто не очень? Спасибо. Достойны, конечно же, все, но так как у нас было принято решение, что мы с усилиями нашими сможем только одну персону в месяц снимать, это 12 персон в месяц, мы сначала отобрали самых значимых, кто внес наиболее
большой существенный вклад в становление Челябинской области. В этом ресурсе у нас, конечно, директора совхозов есть и директора заводов. Ну, решили больше начать, которые более значимые фигуры. Марина Вячеславовна, такой вопрос. Вы замечательно рассказали, как всегда, челябинцы, вот никаких не видно проблем. А хотелось бы спросить именно об этом. От каких ошибок вы хотели бы предупредить тех, кто пойдет по вашему пути? Да? С какими трудностями вы столкнулись, что не получалось? Или что вам сейчас кажется, что немножко не так надо было бы делать? Ваш опыт, скорее всего, понравится. Вот что-нибудь посоветуете вообще гражданам, коллегам? Так, какие ошибки? Ну, знаете, изначально у нас хотели медиапроект построить на том основе, что мы сами, библиотекари, будем рассказывать о вот людях, о персонах. Но вот уже снято у нас 8 сюжетов, и, как говорит наш уже какой-то маленький опыт, что надо обращаться к консультантам. Вот что касается, например, вот этого журналиста Аношкина, который основал газету, как вот я говорила. Да, вот мы сами, библиотекари, основываясь на наших источниках, о нем рассказали, но если бы мы обратились к консультантам, кто работал с ним, нашли бы этого человека в городе, да, сюжет бы выстроился по-другому. Вот такое вот взять можно на будущее, что нужно искать консультанта. Коллеги, есть еще вопросы? Марина Вячеславовна, спасибо большое за выступление. Вам было очень интересно послушать наш опыт продвижения наших правительственных ресурсов. Спасибо за внимание. Спасибо. Следующий доклад. Следующий доклад. Иванцова Нина Семеновна, Приморская краевая публичная библиотека, заведующая отделом краеведческой библиографии. Тема доклада «Актуализация крупных юбилейных дат с привлечением нетекстовых краеведческих документов». В жизни каждого субъекта Российской Федерации периодически... Что? Не слышно? Ой, сейчас как-то косо, ничего не вижу. В жизни каждого субъекта Российской Федерации периодически отмечаются важные для региона знаменательные даты образования краев и областей, юбилея городов, районов. В практике работы отдела краеведческой библиографии Приморской краевой публичной библиотеки имени Максима Горького крупным юбилейным датам всегда уделялось большое внимание. В данном сообщении предстоит рассказать о 2 проектах, в которых нетекстовые краеведческие документы, в данном случае фотографии, играют существенную роль, и о тех методических решениях, принятых для реализации поставленных задач. Первый проект мы его уже реализовали в 2018 году. Назывался «Краевой конкурс для населения. Мы, приморцы», посвященный 80-летию со дня образования Приморского края. Как отметить столь значимый юбилей среди жителей края и привлечь к этому и массовые библиотеки? Вот вчера мы слышали опыт красноярцев, вот они придумали книгу, будет 85 фактов, 85 лучших книг. У нас тоже были разные варианты. Например, большая выездная выставка просмотра, вечера портреты известных приморцев, выездные читальные залы, ну и так далее. Но имея уже опыт за плечами, именно в конкурсах, мы решили использовать эту форму. Был составлен и заключен договор с Департаментом культуры на проведение этого конкурса, гарантированно обеспечивший финансовую поддержку. Это было около 100 тысяч рублей. Это для отдела краеведения была такая вообще был первый раз. Мы получили деньги. Цели и задачи конкурса: формирование активной гражданской позиции и патриотических чувств у населения, создание галереи портретов современников, популяризация достопримечательностей малой Родины. Вот такие скромные цели. Что мы не показываем? Ну, пожалуйста, ребята, пощелкайте. Там всего-то слайдиков, еще. Сейчас до логотипа. Вот у нас такой логотип. То есть вот маяк, это мы, вот наш дизайнер, это вот те самые люди, те самые замечательные земляки, делам которых мы вот должны были отдать вот это слово благодарности. Ну, а все остальные, кто за руки взялся, все остальные, кого эти маяки ведут за собой. Положение о конкурсе также было разработано. Вот следующий слайд. Кстати, я сегодня сбросила, все там есть, и положение, и стихи, о которых я буду говорить. Ну, то есть все документы, которые сопровождали наш конкурс.
Мы его выслали во все, у нас 34 муниципальных образования в крае, 12 городов и 22 муниципальных района. Опубликовано у наших партнеров по конкурсу в газете «В краевой Владивосток», представлено на сайтах и нашей краевой, городских и районных библиотек. С целью привлечения взрослого и детского населения Приморского края конкурс мы проводили по 3 номинациям. Первое. Для взрослых. Портрет земляка. Здесь конкурсантам предлагалось рассказать о конкретном человеке, который своей активной гражданской позицией, вот так вот, по велению души, не по приказу, вот вечером в свободное от работы время приходит и что-то такое делает. И вот он этими своими реальными делами вносит значительный вклад в развитие города, района, села во всех сферах жизнедеятельности. Номинация для детей и подростков «Неповторимое место малой Родины». Вы там это пощелкайте, пожалуйста. Я просто буду вам говорить. Сейчас 5-й слайд. Да, собственно, вот они все. Номинация для детей и подростков «Неповторимое место малой Родины». Здесь детям от 10 лет и подросткам предлагалось представить памятник истории, архитектуры, природы, географический объект родного города, поселка, села, района в жанре фоторепортажа или видеоролика. И еще одна была номинация, мы ее как бы определили для семьи, и мы ее называли семейной. Что мы вдруг увидели? Здесь родителям вместе с детьми предлагалось совершить прогулку, путешествие по своей улице, поселку, селу, городу, окрестностям и открыть для себя новое в уже знакомом месте. Там, где были много раз, а на этот раз что-то такое увидели. Конкурс у нас проходил в 3 этапа. Первый был муниципальный, с 1 января по 30 апреля на местах писали, некоторые библиотеки помогали оформить работы. Вот. И всего на первом этапе у нас поступило 198 работ из 28 муниципальных образований края. Это, конечно, было колоссально, то есть, практически, кроме 6 территорий, все очень живо и активно поучаствовали. Хотя в крае меньше 2 миллионов человек населения, и как бы такая, не очень такая солидная цифра, 198, но для 2 конкретно человек, а больше всего для меня, это было большим, очень такой большой тяжестью на мои плечи и в организационном плане, и так далее. Вы понимаете, что всегда ты что-то задумываешь большое, а будешь тащить этот воз. Вот. Поэтому 198 работ, это же пришли, это каждую читать, каждую вдумываться. Дальше, из них вот в номинации «Портрет земляка» просто закидали 143. Неповторимое место 38. Как-то семьи подвели, что-то мало походили по знакомым местам, было всего 17, но они были. Взрослых участников в итоге 130, детей 68. Второй этап краевой. Получили, прочитали, прослезились, порыдали и начали составлять на каждую работу оценочный лист отзыв, где потом выводился, в общем-то, балл. То есть каждый член жюри имел право написать какое-то свое особенное мнение об этой работе. А с работами детей мы так уже договорились, у нас партнерами также выступала Краевая детская библиотека, вот они все читали по детям, все детские работы, они определяли призовые места, покупали подарки, готовили тексты дипломов, благодарностей и сертификатов. Параллельно шла подготовка наградных комплектов, сейчас 7-й слайд, вот он. Призовой наш фонд. И мы формировали призовой фонд. Мы приобрели периферийные устройства, потому что мы увидели, что много школьников приняли участие. Сейчас уже детям дарить книги, мы, конечно, дарили, но в большей степени мы их порадовали всякими там наушниками, зарядниками, и так далее. То есть периферийные устройства для персональных компьютеров и средств мобильной связи, бытовую технику. А 2 мальчикам, которые заняли 1 место за свое путешествие на фортификационный объект «Сопка-половинка», мы купили, 2 мальчика друга, 2 подростка делали вот эту замечательную фотоэкскурсию, мы подарили 2 экшн-видеокамеры. Они были просто счастливы. Даже и не верили. Думали, что мы им дадим одну, а они потом ее будут пилить. Вот. И, конечно, у нас очень хорошее сообщество среди издателей, и они помогли нам очень успешно сформировать такой хороший призовой фонд из книг. Художники подарили картины, то есть мы с миру по нитке и того сформировали призовой фонд. И вот те деньги, которые мы получили, часть мы, конечно, потратили на это. Львиную долю забрала
оплата на автобусы, потому что по итогам конкурса у нас были выездные награждения. Ну, я об этом скажу чуть ниже. Отдельное заседание конкурса было посвящено определению победителей и дипломантам конкурса. Ввиду многочисленности работ номинации «Портрет земляка», это 143 работы, я повторяюсь, было принято решение примерно 60 работ из них подвести, ну, кроме, конечно, призовых, подвести тематически под номинации. Просто очень просились вот эти замечательные работы как-то вот как-то поднять, да? Вот. Тем более, что на награждениях были эти люди, о ком писалось. Поэтому мы придумали 11 подноминаций. Ну, это я себя поглажу по голове. Я плохо спала, думаю, что мне делать? Ну, что всего одно первое, два вторых и два третьих. 143 работы, что? А всем остальным просто спасибо. Что-то нужно было сделать. Я сделала. Сильный характер, за подвижничество, учитель, наставник, друг, за верность долгу, летописец малой родины, это, конечно, краеведы наш любимый, благодарная память, ну и так далее. Всего 11. Ну, в положении они у нас там все есть. Не просто было определиться с героями конкурсных работ. Приз получит участник. Что получит герой? Вот это был такой просчет. Мы, придумывая это, я вообще-то думала, куда я лезу? Мы же ведь потревожим, да? Люди будут плохо спать, пить волокордин. Там что-то кто-то про нас пишет куда-то, да? Ведь кому-то скажут про это. Кто-то захотел, как есть такое слово, выпендриться, пошел, снял с ним видео, и так далее. Он же что-то уже прям бедный переживает, что-то про меня куда-то там послали. И вдруг мы про него ничего не скажем. Вот это было очень нам тяжело, денег мало. Ну и думали, придумали так. Сделали такой подарочный комплект для героя-земляка. В него входила папка «Уголок». Вот купили просто папки такие, значит, наш логотип красивый туда. Уже сразу папка стала красавица. В него вложили все газеты «Владивосток». Я писала, как сумасшедшая, вот эти все обзоры писем. Она это все публиковала в красках. Ну, то есть были у нас такие выпуски с цветными фотографиями на всю полосу туда вставили. Туда вложили очень красиво сверстанные стихи личного сочинения, потому что это было как подарок, потому что землякам нужно было что-то такое подарить. Если хотите, вы мне позволите, я вам могу эти стихи прочитать. Но в данном случае я прям все или только последние, четверостишья. И, значит, вот эту папку получал каждый герой-земляк, каждый из 143. А те счастливчики, кто первые, два вторых и два третьих, они, конечно, получали прекрасные там в 3 томах собрания каких-то, хорошие такие замечательные книги, которыми нас порадовали наши спонсоры, товарищи издатели. Стихи мы, сказав им о том, что мы будем честными перед вами, вы у нас не получите диплома, да? На дипломе тоже вот этот вот маяк, вся такая красота. Чем же вас, говорим, порадовать? Ведь мы же вас побеспокоили. И мы решили, что мы вам подарим стихи. И я так мужественно в каждом зале, на каждых выездных награждениях читала. Давайте я вам прочитаю. Как же мы выкрутились. От Хасана до Пернейского района и от Ханки и от Ольги до Ханкайских волн широко раскинулись просторы края нашего, где мы живем. Главное богатство края – люди. Разными дорогами идут, по делам их благородным судят, в душах след их долгий берегут. Чем же славны земляки родные? В чем же их неповторимый в жизни след? Почему неравнодушные такие? В чем же ваш особенный секрет? Вот они в полях, в садах, больницах, школах, клубах, на рыбацких синерах. Их трудами можем мы гордиться, жизнью с собой они в ладах. Отношение к дому, долгу, делу, душ крылатых, радостный полет. Нет преград для них и нет предела. И никто из них наград не ждет. И самое главное, что там я вложила, пусть же наша малая попытка галерею земляков создать вам вернется радостной улыбкой. Мы хотели должное отдать. После этого были бурные аплодисменты, и все наше награждение проходило просто как по маслу. И еще одним поощрением стали слать фильмы. Челябинцы готовят в киностудии, мы использовали прошоу, киностудию, это все хорошо получается, и на музыкальном фоне вот эти фотографии, которые они прикладывали к этим своим работам, мы их так красиво прогоняли. И получалось, что это тоже как подарок. Это было в конце уже награждения, это был апофеоз, конечно, мы к этому вели, мы
была и интрига. Сначала была просто благодарность, а потом вот эти вот сильные характеры, там прочее, потом там первые или вторые, третьи места, а потом вот этот фильм. Ну вот и учитывая массовость участия, было решено провести выездные награждения. По положению территории, которые предоставили больше всего работ, вот они стали выездными площадками. И на эти площадки мы приглашали близлежащие территории, участников и героев. И так трогать вот этих старушек, представителей колхозов, они привозили в тот город, это было 2 города и 2 района, и последнее было у нас в городе Владивостоке. Принимающая сторона, то есть тут большой респект ЦБСникам, оборудовала и украшала помещение воздушными шарами, задниками для сцены с логотипом конкурса, предоставляла мультимедийное оборудование, организовывала чайные столы, всех там кормила, поила, вот, обеспечивала фотографирование, это тоже важно, потому что волнуешься, когда там кого фотографировать, и концертные номера местных творческих коллективов, исполнявших песни о малой родине. На каждой выездной площадке с приветственным словом это все ЦБСники отвечали за это, выступали представители администрации, отдела культуры, ну а, например, в поселке Лучегорск глава администрации присутствовал в течение всей церемонии, очень сильно, больше всех хлопал, больше всех смеялся, потом всех нас обнимал и целовал. И обцеловал каждого своего земляка, о которых писали работы. Вот. Поэтому мы сейчас давайте, если вы мне позволите, чуть-чуть посмотрим, как у нас вот эти фильмы получались, в частности, по городу Находка. Очень трудный город, там такая элита, там много писателей, там члены Союза писателей, город морской, много капитанов дальнего плавания. Ну, такое, знаете, город. Очень мы его боялись, но прошло, по-моему, лучше всего там. Давайте посмотрим. Причем мы о каждом немножечко еще умудрялась сказать теплых слов, когда мы награждали. То есть не просто так, знаете, про что, про кого писали, а фотографии это уже, а потом они скачивали. Каждый ЦБС с собой увезла. Все это мы поставили у нас тоже на YouTube есть свой, канал, мы там поставили все итоговые, но поделили вот по этим площадкам, иначе он был бы очень большим. Надо же на музыку мы очень хотели. Вот. Люди совершенно замечательные, все были, кроме тех, конечно, кого нет в живых. Очень боялись, что будут письма про начальников. Тут просто страшно было. Находка вообще подарила нашей России министра рыбной промышленности, Котляр там Николай Иванович. Мы просто дали благодарность. Письмо такое, знаете. Это очень легко писать про Котляра. Достаточно, понятно, да? То есть вот моя презентация вся там, кому будет интересно. Вот. Значит, таким образом были подготовлены 5 вот этих видеофильмов. Все это можно смотреть и даже сегодня у нас и в отчете на YouTube. Следующий проект этого года и на следующий год вы знаете, что следующий год объявлен президентом годом памяти и славы, и мы работаем над проектом «Бессмертный цех», который мы посвящаем труженикам тыла Приморья. Такая маленькая история, почему мы это делаем. В 2016 году во время очередного медиасаммита во Владивостоке прошла встреча с заместителем главного редактора Центрального исторического журнала «Родина» Игорем Александровичем Коцем. Он когда-то у нас работал в комсомолке, который высказал мысль о возможности проведения в стране такой акции, как «Бессмертный полк», вернее, «Бессмертный цех», по примеру уверенно набирающего силу бессмертного полка. Этой идеей буквально заболели, потому что меня лично очень сильно беспокоило то время, когда мы, приморцы, с большим трудом обосновывали перед правительством страны право приморцев на присвоение городу Владивостоку звания «Город воинской славы». Да, на Владивостоке и Приморье не падали бомбы, здесь не происходили боевые действия. Вместо этого была огромная работа в тылу, на заводах, полях, транспорте, шахтах, на рыбацких судах, напряжение всех сил, и так далее. За всем этим конкретные люди, мужчины и женщины,
дети-подростки. Нам всегда очень хотелось показать огромную работу в тылу в разных отраслях, тем самым оказать информационную поддержку в той патриотической работе, которая ведется на местах местными властными структурами, школами, общественными организациями. И в 2017 году наш отдел подготовил пилотный вариант общекраевой озвученной слайд-презентации «Бессмертный цех» и распространил для апробации в массовых библиотеках края. В слайдах мы использовали фотографии военных лет, отражающие жизнь и работу в тылу, найденные в книгах, посвященных периоду Великой Отечественной войны. Среди них были фотографии, относящиеся к городам, районам и селам края, но их было, к сожалению, очень мало. В ряде библиотек этот ресурс использовали в дни празднования Дня Победы, работая с разными аудиториями, в том числе с ветеранами войны и тыла. Отзывы из муниципальных библиотек после просмотра были очень оптимистичны, и мы решили продолжить эту работу, попробовать поискать фотографии на местах. Мы разработали техническое задание, что и как они должны делать, с каким расширением, как подписывать. Под словом «цех» мы подразумеваем работу, конечно, разнообразие многих видов работы приморцев в самых разных отраслях народного хозяйства. В сельском хозяйстве, на предприятиях, в рыбной промышленности, в угольной. Цели и задачи проекта – показать широкую панораму трудового и интеллектуального вклада жителей Приморского края «Дело Победы», привлечь материалы, найденные в результате поисковой работы в краевом центре и в муниципальных образованиях Приморского края, которые хранятся в городских районных архивах, музеях, библиотеках, частных архивах. Обобщить массив документов и других материалов, подготовить на их основе базу данных, распространить среди музеев, среди массовых библиотек. На сегодняшний день, конечно, с большим энтузиазмом библиотекари и их добровольные и верные помощники на местах, это краеведы, с энтузиазмом отозвались на это предложение, просьбу. На сегодняшний день многие территории, где-то 4 пока еще как-то там молчат. Я говорю, у вас что, не работали? Что у вас делали-то в военные годы, боже мой? Срочно ищите. Около 500 единиц. На нас просто свалилось небывалое количество фотографий. Кроме того, они уже сами проявили инициативу, записали воспоминания ветеранов тыла, их родственников, песни, которые пели в годы войны, у них там, на территории. В ряде районов готовятся книги воспоминаний. Каждое фото, аудиозапись, сделанная в библиотеке края, атрибутирован. Есть фамилии, инициалы, конкретные даты, место и тематика сюжета, снятого на фотоаппарат. Можно сказать, что во многих территориях этой работой, поисковой работой воодушевились. Как мы намерены распорядиться этим? Естественно, подготовить мультимедийный электронный ресурс с расширенной тематикой, раздела системы гиперссылок. Конечно, это все нужно распространить среди библиотек края и заинтересованных организаций. Эти 500 фотографий мы отдали в наше издательство «Русский остров», которое готовит энциклопедию Победы. Далее, в майские дни 2020 года хотелось бы, чтобы библиотеки на местах выступили с инициативой стать информационными партнерами празднества. Желательно, чтобы в этот великий праздник, 9 мая, на центральных площадях городов и сел Приморского края развернулись интерактивные площадки с показом на мониторах и рекламных щитах фотосюжета военных лет, чтобы звучали песни, которые любили петь приморцы в суровую годину. А ребята, старшеклассники, могли бы выступить в роли экскурсоводов-гидов и провести увлекательное путешествие во времени в те места, где трудились жители. Давней нашей мечтой также стало приобретение в Центральном архиве Госфильмфонда город Москва цифровой копии документального фильма «День войны», в котором есть кадры, посвященные Приморью. Немного из истории фильма. Вы, наверное, знаете, что летом 1942 года советские кинооператоры приступили к съемкам грандиозного проекта. 160 операторов одновременно в один день на всем протяжении линии фронта от Баренцева до Черного моря, а также в тылу снимали, как протекал 356-й день войны, а именно 13 июня 1942 года. Фильм вышел под названием «День войны». Константин Симонов назвал, есть прекрасная статья Симонова об этом фильме, о его истории и чем этот фильм является для нас, россиян. И он так сказал, что этот фильм стал как бы моментальным снимком лица страны в момент ее смертельной схватки с врагом. В этом фильме есть кадры о Приморском крае. Почему мы за ним очень охотимся. Там есть Камчатка, это точно.
И фильм в ноябре 1942 года показывали во всех кинотеатрах и клубах Приморского края. Об этом говорят анонсы в газете, в нашей краевой газете «Красное знамя». Как бы хотелось, чтобы в наших современных газетах появился подобный анонс в майские дни 2020 года, что в кинотеатре в Уссури демонстрируется бесплатно исторический фильм «День Родины». То есть День войны. Ну, в общем, мы над этим работаем. Ну и заканчивая, я хочу сказать следующее. Вся проведенная предварительная работа по разысканию фотоматериалов, изучению, сканированию и систематизации дает Краевой библиотеке имени Горького возможность создать на их основе высокопатриотический ресурс, базу данных «Бессмертный цех», разместить ее на сайте библиотеки, регулярно пополнять вновь найденными материалами. Ресурс окажет существенную помощь библиотекам в их просветительской деятельности и привлечет к этому подростков и молодежь, как мы надеемся. И в этом акте будет проявлена наша гражданская позиция, уважение и гордость за тех, кто ковал победу здесь, в Тыловом Приморье. Для такого шага не нужны указания сверху, они должны исходить от нас самих. Ну и мою презентацию заканчивает маленький фильм из тех новых фотографий, которые прислали. Ну, уже времени много, мы смотреть не будем. Кому захочется, презентация все там. Все, я закончила. Спасибо. Нина Семеновна, большое спасибо за доклад. Я хотела сказать, что как же повезло жителям Приморского края, героям, землякам. Вы с такой любовью собрали информацию, это правда чувствуется, такие стихи. И я хотела спросить, ведь никто не отменял текущую работу. Да. Как же у вас хватило сил все это собрать? Сколько человек? Какая команда? Какая команда у вас? У меня 3 человека. Я после этого я честно 3? Я очень сильно заболела. Я до сих пор болею. Я боялась лететь, я думала, у меня постоянно кружится голова после моего криза, когда 2 недели 200 давление. То есть вот это для меня вот эти вот выезды, вот эти артисты, их же надо было с собой, чтобы дали автобус, чтобы были артисты. Ну, мы же, это же краевое награждение. Но было все безумно красиво. Мы так порадовали людей. Ради вот этого праздника, вот стоило вот это все терпеть, вот это все тащить на себе. Вот. Ну и много верных, хороших друзей, что там говорить. Ну а ЦБСники просто вот низкий им поклон каждому, вот, кто нас принимал. А другие-то директора, они тоже были в делегациях, они же своих-то привезли. Такие бабушки трогательные, в татуочках, там их и на сцену выводят. Она там 37 лет работает в магазине, про нее пишут. Это же самый главный человек был для села, боевой объект. И я же такая, я к ней подхожу: Екатерина Дмитриевна, а можно вас спросить, нарушали ли вы правила сельской торговли? Она такая на меня: а как же, конечно, нарушала, в долг давала. Вкусная история. То есть мне приходилось импровизировать там на этой сцене, знаете, потому что это же люди. Вот. Ну, с нами был очень солидный всегда на награждениях председатель, это наш доктор географических наук Петр Федорович Бравко, он очень любит, он такой солидный, такой, знаете, как выйдет, как руку пожмет. Вот. И еще хочу, если вы будете, вообще проводите, то интригу мы так плели таким образом. Мы сначала награждали деток, это как бы легче всего, слезы их прошли, разочарование. Вот. А потом шло самое трудное, вот эти люди, которые действительно на самом деле многое сделали для своих территорий, и то, как мы к ним посмели прикоснуться, мы какой-то в общем, я не стеснялась, я им просто так с трибуны говорила: ведь мы же вас потревожили, вы уж И вот эти стихи, как-то эти фильмы, все это сгладило тот эффект, что они не получали ничего. Это мы такое для них придумали, а получал тот, кто писал. Вот в чем несправедливость этих конкурсов, да? Нина Семеновна Иванцова, человек-идея, человек-мотор. Я думаю, что можно аплодисменты. И, Нина Семеновна, еще один вопрос. Нет, у меня даже не вопрос, а вы знаете, даже, наверное, предостережение, что ли, чтобы провести этот конкурс, да, как портрет героя, действительно нужно иметь большое мужество и очень много сил и здоровья. Во-первых, как оценить подвиг того или иного, да, и тем более присуждать какие-то места. У меня всегда эта боль. И вы знаете, я представляю Чувашскую республиканскую детскую юношескую библиотеку. И после 60-летнего юбилея Победы мы отказались вообще от такой номинации. И у меня сейчас даже такой вопрос.
размышления. Сегодня, вернее сейчас, начнутся очень много объявляться конкурсов вот этой тематики, где мы будем просить, я вот так образно говорю, да, рассказать, написать о родственниках, о жителях села, города, деревни, воевавших, трудившихся в годы Великой Отечественной войне. Вы меня, наверное, не так поняли. Нет, я все поняла, я просто хочу Бессмертный сказать... цех – это одно, а те приморцы – это мы приморцы, мы живем в Приморском Нет, я крае. говорю о том, что как тяжело, Нет, конечно, тяжело да. выбирать из вот этих 138 работ, да, и присуждать места. Это очень тяжело. И просто я хочу, вот сейчас вот к 75-летию Победы всевозможные фонды будут объявлять этот конкурс, и вот как можно поставить баллы и присудить первые и вторые места победе. У меня вот этот очень вопрос. И вы знаете, я просто хочу сказать, что мы отошли от этого, и все присланные работы на конкурс мы находили спонсоров и выпускали сборник работ. Вот это самое хорошее и первое, и третье, и 10, и 11 место. Но я хочу сказать, что это мое личное мнение. То есть Спасибо. вот это вот, что я хотела сказать. Спасибо. Да. Еще вопросы? Да вообще-то, честно говоря, я, например, не согласна. Смотрите, если я правильно поняла, Нина Семеновна поправит, если неправильно, места-то присуждались не героям, да, а работам, тому, как сделана работа. Правильно? Никто не оценивал размеры подвига или, там, да, или судьбу. Это в голову бы не пришло. А оценивать, как сделана работа, это дело второе. И обратите внимание, мне в голову не приходило, да? Абсолютная вот эта идея еще что-то подарить, там-то уже одинаково это было, да? Что-то подарить самим героям. По поводу того, сборник или не сборник, ну, сборники и так все делают, да? Речь-то шла о том, чтобы найти еще одну форму, чтобы через визуальный ряд, да, через это действовать на тех, кто читать не будет, или не будет читать, пока этого не увидит. Поэтому, я не знаю, мне кажется, что задача поставлена корректно, а по поводу обид, ну, там, где люди, там всегда обиды. И, между прочим, чем лучше мы работаем, тем больше будет людей, ну, не вообще больше, да, какой-то процент будет тех, кто будет недоволен, и в каком-то смысле это хорошая реакция, да? Это люди начали на эту тему думать, это они вот разозлились и пошли обсуждать. Нет, ты подумай, а наш-то, а вот это-то, так у них хоть что-то в голове проснется или в душе. Это хороший результат. Хуже всего, когда все гладко, и когда никто ничего не заметил. Через 5 минут забыли, и все. А тут, я не знаю, мне кажется, что абсолютно грамотно решенная задача. Вот не знаю, мое мнение такое. Спасибо, Надежда Михайловна. Следующий доклад. Краеведческие фотоматериалы в прошлом и настоящем. Русин Дмитрий Владимирович, ведущий библиограф специализированной библиотеки филиала номер 17 Содружества ЦБС города Ульяновска. Приветствую всех участников семинара. И мой доклад посвящен краеведческим фотоматериалам. Ну, краеведческие фотоматериалы. Что это такое? Ага. Все нормально. Слышно, да? Ага. Хорошо. Да, хорошо. Ну, можно сказать, что краеведческая фотография или краеведческие фотоматериалы – это фотоматериалы, которые фиксируют различные стороны региональной общественной жизни и отражают образы места и времени. Таким образом, получается, что такими фотоматериалами становятся различные фотографии, открытки, сделанные на основе фотографий, и множество других вещей, которые почти все включают какие-то вот аспекты общественной жизни. Очень много фотоматериалов попадает в категорию краеведческих. И, в принципе, выделить краеведческие... Так вот. Спасибо. Выделить как отдельную категорию краеведческие фотоматериалы, наверное, не представляется возможным, потому что все их можно в той или иной мере использовать.
Проблема в том, что, наверное, визуальные источники, в том числе и фотоматериалы, недооценены как исследователями, так и библиотекарями тоже. Потому что обычно их считают чем-то второстепенным, вспомогательным, иллюстрирующим что-то. Но на самом деле это во многом исходит от того, что не все понимают и не все знают методологию работы с этими материалами. Ведь если разобраться, то любая фотография – это не просто какая-то картинка, изображение, она не существует вне контекста, она не существует в вакууме, она всегда находится в контексте чего-то. Всегда можно выяснить, что или кто изображен на фотографии, где снималось это, ну, по возможности всегда, когда снималось и с какими целями, зачем. Вот эти вопросы, что, где, когда и зачем, в первую очередь ставятся, когда мы смотрим на фотографию. Притом контекст еще фотографии в том, что он меняется, восприятие фотографии меняется во времени. Вот есть, например, контекст запечатления фотографии, то есть с какими мотивами фотография снималась, для чего и зачем она создавалась. И есть контекст восприятия ее зрителям, то есть, например, вот сегодняшним зрителям, которые смотрят на фотографию, например, 19 века или начала 20 века, и воспринимает ее совершенно иначе, нежели воспринимал ее зритель того времени, современник. Поэтому несостыковка и разница в восприятии, несовпадение этого восприятия может сильно влиять на то, как мы сейчас воспринимаем эти материалы. Например, вот, ну, бывает, приносят фотографию какую-то. На этой фотографии, допустим, 60-х годов 20 века изображена какая-то тетя Маша, которая изначально фотографировалась для того, чтобы запечатлеть свою личность. А сейчас, когда мы смотрим на эту фотографию, тетя Маша нас не интересует, а интересует случайно попавший в камеру объект, который находится на фоне. Какой-либо архитектурный или памятник, или еще что-либо. И это уже становится в данном случае нам более интересно. Поэтому сложно предсказать, как вот сегодняшние фотографии, например, будут восприниматься в дальнейшем, потому что может оказаться так, что действительно в объектив фотоаппарата попадают случайно какие-то объекты, которые на момент их снятия не представляли ценности для фотографирующего, а для зрителя по прошествии какого-то времени они представляют достаточно большую ценность. Ну и кроме того, без зрителя не существует этой фотографии. Зритель тоже очень разный и сегодняшний. Это тоже создает контекст для фотографии, потому что вот когда мы показываем фотографию, разные категории современного зрителя. Это могут быть дети, это могут быть взрослые разных социальных слоев и разных возрастов тоже. И все тоже будут по-разному воспринимать эту фотографию. Например, для взрослых пожилого поколения некоторые старые фотографии кажутся вполне понятными и объяснимыми, а вот детям многим, допустим, это покажется совершенно неясным, и им требуется гораздо больше разъяснений для того, чтобы они поняли, что и зачем изображено на этой фотографии. Ну и всегда важно... Поэтому вот я хотел сказать, что из-за того, что фотографии недооцениваются в библиотечной работе, нужно с этим что-то делать. Ну, в частности, например, фотография может стать основой выставки. Она может быть не дополнением, иллюстрирующим выставку, а, так сказать, гвоздем основы выставки, из которого строится вся структура выставки. Так, это кнопки. Какие здесь кнопки-то? Куда это нажимается, в какую сторону? Кто-то мне поможет, может быть. Вот, да, все. Всегда важно, с чего начинается что-либо. Вот, не знаю, все ли знают, например, какова была первая фотография города, сделанная в городе, в вашем городе. У нас вот в Симбирске, в сегодняшнем Ульяновске, например, первая фотография – это фотография с такими довольно печальными, трагическими событиями. Фотографии сделаны, по всей вероятности, в 1865 году, которая запечатлела последствия великого пожара в Симбирске, в результате которого сгорело 2/3 города. Но очень много фотографий, старых фотографий не авторизированы, неизвестно, кто является автором, и поэтому в данном случае вот фотография эта осталась неизвестным.
автором. В дальнейшем фотографии в нашем регионе, в городе развивались таким образом, что были фотографы, которые снимали в 60-е годы, это Муренко, в 70-е годы Вильям Карик, который приезжал с экспедициями, в 80-е годы местный фотограф, у которого было ателье в городе Бик. Ну и, конечно, огромное количество всевозможных фотооткрыток, которые тоже можно использовать как фотоматериалы краеведческого характера. Фотооткрытки в основном анонимные, то есть авторство неизвестно, не установлено. С развитием фототехники во второй половине 20 века это уже, конечно, к краеведческой фотографии можно отнести, в том числе и фотографии фотолюбителей, так как фотоаппарат стал доступным явлением, много достаточно фотографировали повседневную, обычную жизнь. Ну и, естественно, какие-нибудь репортажные фотосъемки известных фотографов, в том числе и которые печатались в газетах. У нас это, например, Маркелычев, Гологоза. Ну, а с появлением цифровой фотографии, конечно, все еще больше изменилось, и сейчас почти все фотографии публикуются в сети, и поэтому количество вот этого визуального материала, касающегося нашего времени, просто огромно, и, наверное, там краеведы спустя 50 лет после сегодняшних событий будут обращаться к сети, чтобы наводить справки о нашем времени. Фотографии часто отображают какие-то события. Вот, например, здесь изображено на этих двух фотографиях первое появление паровоза в Симбирске и появление первого самолета в Симбирске. Но фотографии могут отображать не только события, но и быт. Вот, например, здесь представлены фотографии Вильяма Карика, то есть быт, то, что является повседневным. Конечно, фотографии Карика постановочные, но, тем не менее, они отражают вот этот вот крестьянский быт, в национальных костюмах люди, в большинстве своем это поволжское население, здесь фотографии мордвы, татар, чуваш, было сделано Вильямом Кариком достаточно много. Быт и события, то есть события, то, что сопряжено с бытом, то, что повторяется не всегда, но быт — это то, что регулярно повторяется и репродуцируется во времени. Еще хотелось бы сказать вот несколько слов по поводу того, что, наверное, все же беда наша немножко в том, что мы продолжаем жить в краеведении, по крайней мере, продолжаем жить категориями, научными категориями XIX века. Мы как-то вот совершенно упустили, что время изменилось, и все-таки научные достижения XX века, например, такие направления, как микроистория, локальные истории и прочее, почему-то упускаются, и все же наша парадигма, наша рациональность остается на уровне модернистской рациональности, и никак мы не перешагнем в постмодернистскую в результате. Ну и, конечно, одной из важных деятельностей библиотекаря является создание выставки. Выставка, так как вся сегодняшняя жизнь и деятельность виртуализируется, переходит в виртуальную реальность, таковыми становятся и выставки. Я бы хотел вот познакомить с двумя проектами, которые были сделаны ЦБС города Ульяновска. Это, в частности, вот такая виртуальная выставка, которая называется «А город был сказочный». Выставка посвящена Даниилу Гранину, юбилею этого писателя, и она посвящена именно одному из аспектов жизни его, тому времени, когда он был в Ульяновске. Это был 1942 год, где он как раз проходил офицерское обучение в Ульяновском гвардейском танковом училище. И вот эти несколько дней, которые он провел в городе, ему запомнились, и у него остались записи и воспоминания насчет этого. Выставка представлена, вот эта виртуальная выставка в виде такой, дизайнером была решена в виде такой полки. Вот эти вот полки кликабельны,
То есть, нажимая на одну из них, мы переходим таким образом по ссылке. Здесь можно найти по ссылкам книги с упоминанием Гранина, с упоминанием города Ульяновска. Потом, нажимая на другие, можно обнаружить цитаты, которые у него связаны с городом Ульяновском. Есть информация об Ульяновском гвардейском высшем танковом училище. Есть также целый раздел, посвященный Любящеву, который прожил долгое время в Ульяновске, философ и биолог. И у Гранина есть книга, посвященная этому человеку, с довольно интересной жизнью и стилем жизни, наверное, скорее можно сказать. И, конечно, раздел, посвященный библиотеке номер 6, городской библиотеке номер 6, которая получила имя Гранина. Вот как это выглядит, если переходить по ссылкам. Переходя по ссылкам. И причем здесь фотография краеведческая? При том, что, вот, например, перейдя по этой ссылке, как и по некоторым другим, мы видим фотографии города, каким его видел, ну, примерно таким же, каким его видел Даниил Гранин. Даниил Гранин приезжал к нам, как я уже говорил, в 1942 году, и вот эти вот фотографии, сняты ульяновским фотографом, одним из патриархов ульяновской фотографии, Маркелычевым, они сняты в 1947-1948 году. Ну, то есть почти, получается, почти в то же время, когда в городе находился Гранин. Поэтому, обращаясь вот к этим фотографиям, мы можем посмотреть на город как бы таким, каким он был во времена приезда сюда Даниила Гранина. Ну, кстати, вот эти фотографии Маркелычева, они активно довольно используются ЦБС, и существует также виртуальная игра, которая была сделана на их основе, называется «Свяжите эпохи», где представлены вот эти вот фотографии конца 40-х годов и современные фотографии. Таким образом, играющие в эту онлайн-игру нужно совместить две фотографии, так как здания, в общем-то, имеют сходство, но, тем не менее, некоторые довольно трудно узнаваемы. Рассматривая фотографию как некий социальный процесс, можно выявить, вот, кстати, на этой фотографии Маркелычев в компании детей, которых он воспитывал. Можно выявить дофотографический этап, фотографический и постфотографический. И если мы используем вот эту методологию в плане применения краеведческой фотографии, то для нас это дает достаточно большой простор в плане именно выявления информации, касающейся фотографии. Ну, например, дофотографический период, момент существования фотографии – это время подготовки съемок, то есть выбор объекта. Конечно, это связано с личностью фотографа и временем, в которое он творил, потому что время часто накладывает отпечаток очень сильный на фотографа. Почему он выбирал эти объекты, зачем он выбирал эти объекты именно. И, конечно, здесь не обойтись без исследования биографии этого человека. Фотографический этап – это сам процесс съемки, как это происходило, постановочные фотографии или репортажная фотография, ну и так далее. Почему именно такой ракурс выбран фотографом, что он хотел этим подчеркнуть, акцентировать там и прочее. И постфотографический, наверное, такой самый интересный этап – это процесс восприятия, когда включается зритель, не только объект, который фотографируется, фотограф, который фотографирует, но еще и зритель, который воспринимает результат этой работы, воспринимает фотографию. Другой проект, который был реализован ЦБС, это проект, называется «Православная карта Симбирской губернии». Здесь было выбрано 7 храмов Ульяновской области, которые еще имеют старое происхождение и были связаны с Симбирской губернией. И вот эти вот храмы, они кликабельны, и при нажатии на храм открываются окна. Вот как, например, здесь. И мы видим, например, Спасо-Вознесенский кафедральный собор. Ну, это новый, правда, собор, который построен был совсем недавно, на открытии которого приезжал патриарх. Фотографии, это уже современные фотографии используются здесь. Фотографии как внешне выглядят,
этот собор, также и внутренние, наиболее важные иконы, люди, которые посещают. Кроме фотоматериалов, там выложены также видеоматериалы, которые снимались сегодняшним нашим фотографом Бурцевым с использованием новых технологий, в том числе использование вот этих вот летающих аппаратов, которые снимают сверху, поэтому так панорамно, красиво и интересно получаются все эти съемки. Со всеми этими материалами можно познакомиться на сайте МБУК ЦБС города Ульяновска. И что я здесь хотел отметить? Вот, ну, там вот есть еще такие материалы, например, интерактив также включен к каждому разделу, где можно, например, нажимая на кнопки, получать какие-то задания и, соответственно, выполнять их, что оживляет процесс восприятия. Также текстовая информация тоже включена. Хотелось бы отметить, что таким образом вот использование этой фотографии уже современной, оно создает какой-то новый образ и новый имидж города. Ведь если разобраться, по большому счету, вся наша деятельность, деятельность краеведов, в итоге к чему должна сводиться, к чему она приведет нас в масштабном плане. А в масштабном плане она, с таких инструменталистских позиций, наверное, можно сказать, что она нас приводит к тому, что мы являемся творцами, создателями бренда, имиджа региона, к которому мы относимся, региона, о котором мы собираем вот эту информацию. Ведь важно, как ее преподносить, как ее выдавать. И таким образом это очень важный аспект этого момента. Ну, в принципе, вот то, что я хотел сказать. Спасибо за внимание. И еще раз с большим приветом вам, город Ульяновск, город, который вошел в ЮНЕСКО как литературный город. Спасибо. Дмитрий Владимирович, спасибо большое. А скажите, пожалуйста, вот в начале вашего доклада прозвучала вот первая фотография Симбирска, первый самолет, значит, первый поезд. Они, эти фотографии у вас структурированы, они в виде коллекции или просто вот файлами? Вот эти вот фотографии, которые были, это фотографии были собраны еще нашим ульяновским краеведом Сытиным первоначально. У него была большая коллекция, они у него структурированы во времени, и у него была издана целый альбом вот этих вот фотографий, которые он раздобыл. Спасибо. Коллеги, есть вопросы? Есть, да? Надежда Михайловна. Микрофон. Да, да. Ну, эта проблема, конечно, касается не только даже фотографий, а вообще всей информации, потому что сейчас это как и с книгами. Когда-то мы использовали, читали книгу, сейчас по любому вопросу огромное количество информации в сети можно обнаружить, и люди просто уже приходят к тому, что не справляются с этими объемами, и любая ценная информация может затеряться в огромном количестве информационного шлака, да? То же самое касается и фотографий. Наверное, здесь в первую очередь нужно обращаться к мнениям специалистов в этом плане, в частности к фотографам, потому что вот я же говорю, что то, что сейчас мы используем, вот эти вот фотографии, это в первую очередь как мы себя подаем, как мы себя брендируем, какой имидж мы создаем своего края, своего региона. И если мы будем использовать какие-то фотографии, ну, любителей, которые сняли там просто
какой-то объект криво и косо, конечно, фотография должна нести еще, помимо вот этой краеведческой информации, эстетическое какое-то качество, потому что когда у нас увеличивается количество выборки, ну это вот как в социологии, да, когда увеличивается количество выборки, тогда мы можем и уже чем-то пренебречь. Например, мы в количестве вот тех фотографий, которые сейчас публикуют в сети, мы, конечно, большую часть можем их просто без каких-либо потерь отбросить и не удостаивать нашего внимания, а выискивать именно те фотографии, которые могли бы. Спасибо, здравствуйте. Я хочу спросить вот о чем. Даже, может быть, не спросить, а предостеречь. Потому что при отборе какого-то документального материала, но в данном случае фотографии, понимаете, надо приглашать все-таки специалистов. И даже тут можно ошибиться. Потому что, например, вам кажется, что эта фотография ничем не примечательна, ну, люди какие-то в одежде изображены, вы не знаете, кто это. Вам эта фотография может показаться неинтересной. А, например, историк военного костюма, увидев эту фотографию, упадет в обморок, потому что он увидит какую-то шинель, которая была только в том полку, только там в том году и только в том месте. Поэтому, вот, мне кажется, с фотографиями это вообще что-то очень сложное. И я вас умоляю, как можно аккуратнее, отказывайтесь от них. Может быть, стоит только все это хорошо структурировать, хорошо хранить, создавать коллекцию, но как можно больше сохранять все-таки. Ну, я совершенно согласен. Дело в том, что я выбрал вот эту вот тему, краеведческие фотоматериалы, не случайно. Я уже не один год занимался визуальной антропологией. И, конечно, будучи сам историк, я обращаю на это внимание. Вот просто элементарно казус, который произошел в нашем городе, когда у нас разместили баннер, посвященный гражданской войне, победе красных над белыми, разместили там фотографию на этом баннере, на которой изображены чехи, белочехи, и, видимо, люди совершенно не обратили на это внимания, да и кто разберет, это только я, когда вот присмотрелся, увидел, что форма-то у них чешская, а так вроде бы старые фотографии, гражданская война. Да, действительно, к этому нужно относиться очень серьезно, и действительно нужна квалификация, чтобы к этому подходить внимательно, и правильно вы сказали, совершенно верно. Вот просто вот так вот отбрасывать, потому что мне это не нравится. Ну вот не нравится мне фотография, я ее выкину, а на самом деле она может представлять огромную ценность. Это особенно вот касается, конечно, фотографий прошлого, да, которые вот были. Про прошлое это мы не говорим. Я имел в виду вот фотографии, которые сейчас на цифру снимаются. Здесь немножко вот другая проблема. Даже любительские, конечно. Любительские. Давайте я подойду. Спасибо. И даже любительские фотографии, потому что, например, любительские фотографии финского Выборга, снятые, когда там было восстание белофинов, понимаете, она может быть редчайшим документом, очень ценным, очень важным. Поэтому я просто вас умоляю, очень аккуратно. Конечно. Мы, вот, например, в библиотеке призываем людей, читателей, чтобы они приносили свои старые фотографии из фотоальбомов. Мы сканируем, мы, конечно, у них не отбираем, они не отдадут, но сканируем эти фотографии и оставляем. Потому что любая фотография может оказаться действительно ценной. Да, пожалуйста. Как вы относитесь к реставрации фотографий? Потому что мы сейчас с этим столкнулись, допустим, да, и вроде как бы одни просят, чтобы не реставрировать фотографии, допустим, сгибы не убирать, да, а одни мне присылают уже, кто умеет фоторедактор работать, да, они вроде ретушируют, где-то что-то убирают. И вот я сейчас, допустим, столкнулась с тем, что я не знаю, как быть вот с такими фотографиями, которые вот понятно, что если большая часть фотографий там порвана, тут уже ничего не восстановишь. Да, очень положительно я отношусь к реставрации, я и сам этим занимаюсь. Допустим, но смотря для какой цели используются фотографии, конечно. Нужно сохранить и оригинал, и можно иметь реставрированную фотографию. В зависимости от того, для чего. Публикуем ли мы ее в какой-то журнал, или на выставку несем, или просто в альбом. У нас просто как бы тот информационный портал, который мы вот ведем, да, Народную энциклопедию, там у нас есть раздел по каждой странице деревни есть фотоматериал. И, конечно, мы уже за 2 года каждая страница деревни без фотографии, она получается, как бы сказать, это суховатой. И вот мы, архивисты, они с нас требуют с фотографией ничего не делать.
Ну, это архивисты, потому что... А так-то, в принципе, на сайте, который носит популярный характер, в общем-то, и предназначен для обычных людей, ничего страшного, я думаю, если фотография будет реставрирована. Все-таки, слушайте, вы что так сидите-то тихонечко? А правда ведь вопросов тьма. Насчет реставрации, я не знаю, я не реставратор, не архивист, но я, например, на позициях архивистов. У нас в первую очередь фотография, документ, да? И мы же договорились, что мы, когда работаем с документами, живем строго по архивным правилам. Две разные задачи. Там лежит документ в том виде, в котором есть, да? И обеспечиваем сохранность, а дальше мы в хорошем разрешении сканируем, и вот с этой штукой мы уже играем, ну, по-честному, да, по честным правилам, но тут уже, пожалуйста. А документы, мне кажется, что архивистам, во всяком случае, если хотите, это вопрос все-таки к архивистам, при всем уважении к нам, да, и если они, я понимаю, почему они не согласны, да. И еще, если можно, просто вот давайте еще на эту тему подеремся. Вопрос-то серьезный. Как избежать этого огромного объема? У меня, например, мысль простая. У нас есть принцип полноты информационного покрытия территории. Я бы из него и исходила. То есть, когда мы смотрим, хватит нам уже фотографий вот этих или еще добрать, да, то мы смотрим, как у нас фотографиями покрыта территория. Вот здесь уже эта церковь в 150 видах, и они уже повторяются, да? А вот здесь у нас голое место, ничем не покрытое. У нас нарядов этих уже и опять-таки повторяются, а я не знаю, там чего-то еще, интерьеров у нас 0. Мне кажется, что если исходить из этого, а для того, чтобы из этого исходить, нам надо отступить еще на шаг назад и научиться индексировать содержание фотографий. Чтобы мы точно знали по клику по одному, да, в базе, сколько у нас, я не знаю, люков канализационных, да, видов, а сколько у нас вот этой церкви. То есть мне кажется, что эта задача в каком-то смысле технологическая, да, вот первый шаг – научиться отражать всю полноту содержания, а второй шаг – смотреть, как покрыта территория. Но мне кажется, что позиций больше, чем одна или больше, чем две. Катя, я донесу. Так. Можно я пока вставлю небольшую ремарку по поводу реставрации? Мне, честно сказать, и в голову не приходило, что кому-то придет идея реставрировать бумажные фотографии. Это, конечно, кощунство и ужас. Я имел в виду только цифровую отсканированную форму. Но тут другое дело. Тут одно дело, если эта фотография документ, конечно, она тогда не в реставрированном виде. Но если эта фотография идет на сайт, и она создает наш имидж, мы же не несем свое резюме помятое, на котором мы ели пирожки работодателю. Также и все-таки фотографию нужно привести в удобно воспринимаемый вид. Ну, электронный, да, понятно. Я бы хотел сказать, что фотографий много не бывает. То есть их можно там помещать в какое-то хранилище, можно не помещать. Но просто когда ты реально начинаешь что-то искать, то вот там 150 этих видов, это еще лучше. А еще лучше 151, 152. Я-то хотел сказать о другом, что я вот, например, интересуюсь Карелией в годы Великой Отечественной войны. И, условно говоря, есть масса финских фотографий, а вот советских фотографий нет, потому что финны все отсканировали и выложили в сеть, причем с аннотациями, там, со всеми делами. Ну, там, конечно, не очень удобный поиск. А вот наших фотографий нет. Они в смысле есть, но они лежат в музеях, а музеи жмутся, они очень жадные. Просто жадные до, я не знаю, до какого состояния. Да, есть такое. Спасибо. Кто еще? Я тут Катю чуть-чуть заменю, в смысле беготни. Никто не хочет на эту тему еще? А, ну, сейчас, Андрей. Извините, ради бога. Я вот вспомнил про битву, которая у нас в группе в «Современная библиотека» была, да. Вот есть два взгляда на понятие документ и текст. Да. Есть, собственно говоря, библиотечный, где главенствует понятие документа, а текст вот, ну, он применяется исключительно к понятию текста литературного. Да. И не зря мы видим
собственно, когда мы говорим про нетекстовые документы, это как бы такая штука второго сорта, да? А есть, ну, взгляд культурологический, да? Вот я в этом смысле сейчас сниму шляпу директора библиотеки, надену шляпу культуролога. И тексты с точки зрения культурологии есть визуальные, а есть… Ну, как нарратив, да? Как нарратив, да. И они также рассказывают разные истории. А есть тексты литературные. И все это, в общем, объединено понятием культурного текста. И мы сейчас оказались вот в таком этом мире постмодерна, где визуальный текст и текст литературный, он не только уравнивается и дополняет друг друга, да, а визуально еще выходит на первый план с точки зрения коммуникации там, с разными группами потребителей. Поэтому вот выстраивание этих связок между текстами литературными и визуальными, очень разных, да, мне кажется, это чрезвычайно важно, и разными средствами. Это очень важная задача для краеведа, да, понимание, что, собственно, это не документы второго сорта на самом деле, да, а… Абсолютно согласен с вами. Совершенно верно. Мне кажется, это первое. И второе, вот о чем я думал, спасибо огромное, Дмитрий Владимирович, что натолкнули на все эти мысли. Собственно, не просто как нам с этим работать и упорядочивать, да, а как это еще использовать для различного типа проектирования, потому что, конечно, это отличная основа для реконструкции, и для, собственно, проектов, вот, чего вы нам с Граниным продемонстрировали. Да, когда ты погружаешь человека в такую, буквально воссоздаешь ему разными способами среду. Да, у меня вот буквально этими днями у товарища, извините, что займу еще минуту вашего времени, просто расскажу вам историю. У меня есть друг такой, Олег Василик, ему такая Марья Васильевна Хлудова, собственно, человек, который является… входит в такой старинный купеческий род, попросил разобраться его с тем, что называется 3D-фотография, да, вот начала века. То, что смотрели в бинокле, о чем вы, наверное, многие знаете, видели. Такая вроде забавная вещь, вроде бы ничего не значащая там фотографии какой-то сельской местности и прочее. Когда он начал с этим разбираться, вообще оказалось, что это фотографии, собственно, Константинова, Анны Кашиной, которая там на многих фотографиях фигурирует, которая оказалась ее родственницей. И, в общем, у них сейчас замечательный проект разворачивается с Константинова, с 3D уже современными, как они переводят. Естественно, там будут и литературные тексты Есенина, и все это будет вот единым продуктом. Я думаю, что… Я к чему это все? Что таких сюжетов вокруг нас много. Да? И вот тут еще… выходит на авансцену еще следующий вопрос, как мы это интерпретируем и в каких целях. Да? Вот мы можем создавать потрясающие вещи, нам для этого… Да. Спасибо. Честно. Я вот так и думала, что Владимир не утерпит. Владимир, который умеет делать мощные штуки вокруг, например, гвоздя. Например, вокруг гвоздя. Вообще, говоря о фотографиях, хочу, собственно, присоединиться к Надежде Михайловне в том плане, что мы действительно научились, я имею в виду не только Владимирскую областную научную библиотеку, а в принципе всех своих коллег из всех регионов, научились, может быть, учимся еще в процессе, работать, обрабатывать, хранить фотографии и так далее. Вот к вашему докладу и к работе с коллекциями фотографий действительно, наверное, не бывает много. Здесь я соглашусь отчасти, наверное, вот со своим коллегом из Санкт-Петербурга. Почему? На нашем простом примере.
Наша постоянная читательница, кандидат искусствоведения, которая всю свою жизнь в прямом смысле слова положила на изучение памятников архитектуры, вдруг совершенно от души принесла нам всю свою фотоколлекцию, когда, будучи еще молодым специалистом, она объезжала всю Владимирскую область, ей дали задание составить свод памятников архитектуры, и она в каждом селе, в каждом населенном пункте, где была церковь и так далее, фотографировала каждую, в каком она состоянии, описывала, на основе этого родился свод памятников. Вот эту уникальную коллекцию она нам сейчас передала. Прекрасно. Нашу церковь Покрова-Нерли кто только не фотографировал. Вдруг наши друзья, вдова художника Владимирского, помимо того, что передала некоторые работы, значит, библиотеке, она еще приносит фотографии, он увлекался фотографией. И вот две коллекции. Коллекция искусствоведа, которая примерно в одно и то же время, в 70-е годы, тоже ездила, тоже фотографировала. И фотографии художника, тоже 70-го года на эту же тему. Да прекрасно, да суперски. Мы на сайте поставим и то, и другое, а фотографию художника еще привяжем к ссылке на его биографию, кто он такой и все прочее. Возможно, конечно, отбор нужен, но с другой стороны, честно скажу, не такими уж супербогатыми фондами фотографическими мы располагаем, чтобы вот сейчас вот от всего отказываться. Потом, к вопросу о правовых аспектах. Практически с каждым держателем фотографии мы заключаем договор. Либо на дарение, если он передает, что называется, ну вот саму фотографию, оригинал, там, на фонды, либо на те самые неисключительные права, о которых уже здесь говорили. То есть они нам дают право на оцифровку, мы цифруем на планетарном там сканере, все как с хорошим разрешением, и возвращаем оригиналы назад, себе оставляем копию. Что мы с ними делаем? Явно не храним в запасе, а делаем с ними проекты. И, как правило, очередной массив фотографий появляется именно под проекты. Вот недавно коллеги из отдела по искусству, ну как недавно, уж года два этот проект идет, «Ускользающий облик города». Обратились к населению, народ, 50-е, 60-е годы, город Владимир. Вот те самые люди на фоне чего-то понесли с каждым договор. И вот это все обработали и сделали, ну, примерно вот в той тональности, что коллеги из Новосибирска, которые сову сделали. Вот мы сделали эту «Ускользающий облик Владимира». Улица, как она выглядела вот на фотографии в 60-е годы, как она выглядит сейчас, и история. То есть вот так вот крутим эти фотографии. Естественно, у нас есть коллекции начала 20 века, но это отдельная песня. Как мы их описываем? Вот эти вот, ну, материальные живые фотографии, оригиналы, как описываем? По законам русмарковского формата, со всеми полями. У меня они стоят как грешки, как иллюстративный материал. Плюс, помимо записи в электронном каталоге, обязательная ссылка на полнотекст. Это можно как коллекцию искать фотографии, можно просто по названию. То есть я к чему? Пока мы не зарылись фотографиями настолько, чтобы уж не разобраться, сколько у нас фотографий церкви Покрова-Нерли. Опять же, если их будет много, их можно распределить по фотографам, по персонам, кто фотографировал, по хронологии. Это вот в 70-е, это 80-е, это 90-е годы. Местность меняется, ландшафт меняется, понимаете? Это тоже вот очень интересно проследить. И из этого, кстати, потом тоже можно сделать проекты. А у вас совершенно замечательный проект, взята отдельная такая кусок истории, биографии, и обросшие вот этими вот фотографиями той города, где был наш великий писатель. Спасибо большое. Вот это небольшой опыт из нашей работы. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо за комментарий. Я очень рад, что мой скромный доклад вызвал такой резонанс. И большое спасибо всем за вопросы и за обсуждение. Спасибо, Дмитрий Владимирович. Спасибо коллегам за вопросы. И вот мы все убедились, что, я, правда, уже давно на семинары не ездила, но я поняла, что эта тема довольно-таки новая, и вот это вот обсуждение такое, да, это очень было здорово. Спасибо всем коллегам, кто вот принял участие в обсуждении вашего доклада. Объявляю следующего.
Кузьмина Галина Александровна, заведующая отделом обслуживания Чувашской республиканской детско-юношеской библиотеки. Тема сообщения доклада радиопередачи как средство информирования о краеведческой деятельности библиотеки. Добрый день, коллеги. И свое выступление я хочу начать с такого вопроса. Есть ли у вас в квартире радио? Ну, или руку поднимите, или головой кивните. Вот практически единицы. Вы знаете, я почему-то даже предвидела это, и даже буду спрашивать, почему нет. То есть я бы обобщила вот все эти ваши «нет». Ну, давайте вот мы услышим, да, что радиоточек уже давно нет, а в новых квартирах, в новых домах их вообще даже не устанавливают, отключили за неактуальностью. Кто-то говорит, что вообще радио – это пережиток прошлого. Ну, самый такой, наверное, был бы актуальный вопрос – слушаю радио в машине. Ну, хочу вас заверить, что все-таки радио сегодня играет в нашей жизни очень большую роль. Не буду, да, говорить за радио, пусть они сами отвечают, какие они актуальные. Я просто хочу сказать, что сегодня все-таки радио дает уникальную возможность для достижения одной из главных целей, вот конкретно нашей библиотечной работы, это донесение интересной, полезной информации до пользователя. В фондах детских библиотек нашей республики собрано более 200 тысяч книг, написанных писателями и поэтами Чувашии для детей разного возраста на русском и чувашском языках. Около 12 тысяч книг хранится в нашей, как я с гордостью всегда говорю, главной библиотеке для детей, подростков и юношества. Это Чувашская республиканская детско-юношеская библиотека. Ознакомить жителей республики, и в том числе, конечно же, наших подростков, детей, с богатым миром литературы, детской литературы и жизнью и творчеством писателей были призваны радиопередачи «Чувашские писатели детям». И в течение 1,5 лет по воскресеньям на ГТРК «Чувашия» выходили передачи на чувашском и русском языках о Константине Иванове, чью вчера замечательную оперу «Нарспи» мы с вами слушали и смотрели, о просветителе Иване Яковлеве. Вот здесь небольшой список имен, это совсем малая часть, потому что всего мы подготовили 45 радиопередач. Это и писатели XIX века, писатели начала XX и уже современные писатели. И я сейчас предлагаю послушать отрывки передач из цикла «Чувашские писатели детям», буквально маленькие кусочками. Юхма мишин сыпка юрекенегенчи кик саравдансова шубашкарты хирощичем школда вренеген Никита Родионов Павлы бір. Кикирикик саравдан, ошта гаянес, авдан. Ангарды не каядып, сары шырча пуштарма. Кикирикик саравдан, сар шырчаба мендаван. Сараджана парадып, саргаланза выляма. Кикирикик саравдан, ажазана мен барать. Сары тула волпарать, илзе тухсам бардан. Кикирикик саравдан, тула жизень мен даван. Карда жинехы барза, авадап шунат. Это о писателе Михаиле Юхме. А сейчас передача на русском языке. Такая заставка. Писатели детям. Для нас, ребята. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня в гостях специалист Чувашской республиканской детско-юношеской библиотеки Галина Кузьмина и замечательный писатель, поэт, прозаик, член Союза писателей Российской Федерации, член Союза профессиональных писателей Чувашской Республики Александр Петрович Шувалов. Здравствуйте. И помогать нам в сегодняшней передаче будут учащиеся 3 А-класса средней школы номер 18 города Чебоксары Чугунов Борис и Захарова Анечка.
Здравствуйте. Сейчас мои новые друзья Аня и Борис прочитают стихотворение «Старый гном». Старый гном, бородатый старый гномик в красном колпаке сам себе построил домик на Цвиль-реке. Гномик день и ночь трудился, строил так, как мог, и уютный получился домик-теремок. И частенько на восходе видят рыбаки, одинокий гномик ходит берегом реки. В башмачках своих шагает по траве густой. Я Утро прочитаю вам стихотворение, сказку «Как в лесу встречали Новый год». Звери елку наряжали, чтобы встретить Новый год, а когда они не знали, этот Новый год придет, говорит друзьям лисица, она мастер говорить, чтобы нам не осрамиться, надо торопиться, елку к сроку нарядить. Популярность этих выпусков обуславливалась тем, что стихи, рассказы читали не только библиотекари, поэты, но и наши читатели. Добрый день, дорогие ребята и уважаемые взрослые! С этих слов по понедельникам на ГТРК Чувашия начинаются циклы радиопередач «Мы вместе», которые провожу я, Кузьмина Галина Александровна. Эти передачи идут с 2005 года. 14 лет, и вот за эти 14 лет радиовещания в эфир вышло более 1000 передач, и больше половины которых именно краеведческой тематики. Еженедельные программы оказались долгоиграющими и стали форматами-долгожителями. Какие же темы мы отражали в наших радиопередачах, именно краеведческие темы? Тема патриотизма и празднования Дня Великой Победы широко освещалась в средствах массовой информации. На ГТРК Чувашия были подготовлены и озвучены радиопередачи «Сквозь годы звенит победа», в которых прозвучали обзоры чувашских авторов о Великой Отечественной войне, написанные для детей, подростков и молодежи. Об участниках виртуального альбома «И выстояли, и победили». Радиослушатели узнали о 30 героических судьбах наших земляков, тех, кто воевал, работал у станка в поле, в госпиталях. Действительно, это каждая передача, история об этих людях была уникальна и бесценна. Всего о героях альбома было подготовлено 5 передач. И вот всем участникам этого альбома, всем 30, кто прислал свои работы, это были жители всей нашей республики, потом на электронный адрес мы выслали все вот эти передачи, в которых говорилось об их родственниках. С 2016 года в республике по инициативе нашей библиотеки проводится республиканская патриотическая акция «Бессмертный книжный полк». Меня очень вдохновила вот эта акция «Бессмертный цех». Вот жалко, мы ее не сможем провести, потому что категория, да, читателей, пользователей не позволяет. То есть вот мы обратились, 3 года мы проводим «Бессмертный книжный полк». И вот в течение вот этих 3 лет для освещения этой акции приглашаются корреспонденты ГТРК Чувашия, готовим и мы эти передачи, и они также звучат на нашем радио. В радиопрограмме «Между Волгой и Уралом» это объединенный радиожурнал 7 республик, это Башкортостан, Мариэл, Мордовия, Республика Коми, Татарстан, Удмуртия, Чувашия. Прозвучал репортаж о краеведческом конкурсе межрегиональном исследовательских работ. Мы помним, чтобы жить, мой город, село, деревня в годы Великой Отечественной войны. Инициатором выступала наша библиотека. Адреса на почтовых конвертах говорили о географии участников конкурса. Это Казань, Ишкарала, Сызрань, Ульяновск, Чебоксары, Арзамас, Ветлуга, Городец, города нашей республики и, конечно же, в общем, вся Чувашия. И дети, подростки и молодежь от 8 до 18 лет представили свои исследования, события, истории трудовых будней и подвигов. О чем же рассказывалось в эфире? О татарском селе Шугурова, о его людях, которые внесли свой бесценный вклад в победу над фашизмом,
Например, в поселке Урмары нашей республики все от мала до велика участвовали в строительстве оборонительных линий Казанского оборонительного рубежа, который мы называем Сурский оборонительный рубеж. Вообще было удивительно знакомиться. Я думаю, что потом были очень много откликов тех, кто слышал эту нашу передачу. Например, жители села Черли Кукумурского района Республики Татарстан, работая на валяльной фабрике «Красный текстильщик», обеспечивали фронт валенками. И вот за 4 года предприятие выпустило для фронта более 6 миллионов пар валенок. А вот в поселке Мариец Республики Мариэл стекольный завод «Мариец» выпускал фляги, дроты стеклянные, аптекарскую посуду. Вот, сегодня мало вообще знает, что такое дроты, а это стеклянные цилиндрические трубки, приготовленные по определенной рецептуре и употребляются для выработки ампул. А после выхода в эфир передачи «Дети войны» с участием детей старшего политрука Михаила Васильевича Ерухина, уроженца Козловского района нашей республики, который погиб в январе 1942 года под Сталинградом. В адрес библиотеки было много звонков со слов благодарности, а коллеги-библиотекари просили организовать встречу вот с этими детьми, Виктором и Розой Ерухиными непосредственно в библиотеке. Я представляю вашему вниманию фрагмент этой радиопередачи. Фронт. Подробнее о боевом пути своего отца Валерий Ерухин. Проходил обучение, подготовку, находился на должности старшего политрукполка. Воевал с 19 апреля по август, по 2 июля 1942 года в составе Брянского фронта. До этого воевал и участвовал в обороне Москвы. После обороны Москвы был направлен на переформирование. Письмо он писал своей супруге Елене Николаевне и малолетним детям. Их читает дочь Михаила Ерухина Роза. Добрый день, дорогая Леночка, Валерик и маленькая Розочка. Шлю вам горячий фронтовой привет и желаю доброго здоровья. Лена, я жив и здоров, крепко бьем фашистскую гадину. Каждый день жду от вас письма. Думаю, скоро получу, так и чувствуется, скоро получу. Дорогая, недалек тот час, когда вернусь домой. Сталинград не отдадим никогда врагу, так же, как и Ленинград. В своих радиопередачах, вот цикл следующей радиопередачи «Читаем с родителями и без», я поднимаю вопросы читательской культуры, рассказываю об истории библиотек нашей республики, освещаю самые интересные события и акции, проводимые в библиотеках Чувашской республики. Стали традиционными передачи к Общероссийскому дню библиотек. Коллеги, уверяю вас, что еще одна возможность на всю республику в прямом эфире назвать всех наших ветеранов библиотечного дела поименно и поздравить всех с этим замечательным праздником. А радиопередача «История сильным духом. Люди и судьбы» знакомит наших радиослушателей судьбами наших земляков, которые наперекор всему живут полной жизнью и достигают успехов. А мне бы хотелось очень сильной быть, чтобы не молить о помощи другого. А мне бы хотелось гордой быть. Эти строки написаны человеком, который полжизни был прикован к постели. Это Саша Дугаева из небольшого села Порецкого района нашей республики. Учась в 9 классе, врачи вынесли ей неумолимый приговор – болезнь неизлечима. А Людмиле Андреевой из чувашского города Шумерля, тогда еще начинающему поэту, тоже была посвящена радиопередача. Сегодня Людмила известный в республике писатель. А в селе Октябрьское Маринско-Посадского района есть дом, надпись на котором гласит, что в этом доме жил и работал чувашский поэт Альберт Георгиевич Канаш. 17-летнему юношу болезнь костей на долгие годы приковала к постели. Взяв в себе пример Николая Островского, Альберт Канаш начинает писать короткие корреспонденции, статьи, стихи, но жизнь, увы, оказалась короткой. Об этом уникальном человеке также было подготовлено несколько специальных передач. Все эти программы выходят за пределы библиотечной аудитории. Они ориентированы не только на пользователей библиотеки, но и на широкий круг радиослушателей. И поэтому я не ставила своей целью полного раскрытия всего фонда
краеведческого нашей библиотеки. Во-первых, они позиционируются как информационно-познавательные и не могут претендовать на особую фундаментальность, полноту и глубину раскрытия темы, ведь их время в эфире всего 7 минут. Но, тем не менее, любой радийный текст – это результат аналитико-синтетической обработки информации, и в процессе подготовки выпусков используются материалы из библиотечного фонда нашей республики, в нашей библиотеке, на который в конце эфира обязательно дается ссылка. Ну, вот таким образом мы популяризируем не только те книги, о которых идет речь, но и краеведческие периодические издания. В своих передачах я стараюсь избегать назидательности, стараюсь звучать легко, оптимистично, даже если говорю о людях с ограниченными возможностями здоровья. Радио, как известно, требует простой рубленой фразы. Текст должен быть достаточно прост по форме подачи, без использования специальной терминологии, чтобы не отпугнуть слушателей, и достаточно содержателен, чтобы побудить его слушать до конца эти передачи. В моих материалах присутствует компонент, конечно, личной позиции ведущего. Мы не проводили специальных маркетинговых социологических исследований по изучению контингента радиослушателей наших выпусков, социальной эффективности передач. Однако информация, которую мы получили эмпирическим путем, свидетельствует о ее популярности. Значительная часть слушателей – это сельские жители. Причем на некоторых территориях, хочу заверить вас, областное радио – это единственное местное медийное средство массовой информации. И нужно добавить, что охват эфирного вещания составляет 97% населения Чувашии, это 1 193 000 человек. Совместный проект библиотеки и ГТРК Чувашии работает и развивается, и хочется надеяться, что он будет существовать до тех пор, пока нам будет взаимно интересен и позволит, конечно же, сетка радиовещания. К сожалению, республиканское радио все уменьшается, и, естественно, очень многие передачи уходят с эфира. Впереди у нас юбилейный год, это 75-летие победы в Великой Отечественной войне, 100-летие Чувашской автономии. И в 2020 году на ГТРК Чувашия готовится новый проект, который мы будем вести. Это цикл радиопередач «Писатели-фронтовики Чувашии». Естественно, на чувашском и русском языках. Все записи выпусков, они доступны в интернете, они располагаются в социальных сетях, то есть мы можем послушать. И общаясь вчера с коллегами, у нас вчера была площадка в нашей библиотеке молодежной, когда я тоже освещала этот опыт работы, я просто призывала коллег не бояться открывать дверь радиостанций. Вы знаете, я просто вас заверяю, что радио нуждается в новых проектах и в новых передачах. Во-первых, им нужны новые звучащие голоса. И я думаю, что если вы обратитесь, не будет никакого отказа. И видите, мы каждый год я хочу прикрыть эту передачу, но, к сожалению, мне не дают ее закрыть. То есть из года в год, хотя, конечно, отнимает очень много моего времени, но, тем не менее, развивается и продолжается этот проект. Спасибо. Пожалуйста, уже такой большой на сегодняшний день архив у вас, аудиоархив, можно сказать, да? Он стал частью фонда вашей библиотеки? Нет, он находится просто в доступном доступе, как на ГТРК Чувашии, то есть там свой архив мы не стали дублировать. То есть мы даем просто ссылку, что на ГТРК Чувашии есть архив радиопередач, там моя радиопередача выделена особым местом, то есть моя фотография, о чем вообще эти все радиопередачи,
И даются все ссылки, архив радиопередач, можно спокойно все это прослушать. То есть хранение на них получается, да? А вы со своей стороны мы только тоже все это храним, распространяете? да, есть у нас, мы даем ссылки, то есть они тоже могут или обратиться сюда, или обратиться на сайт нашей библиотеки. А вот скажите, вот представьте, как можно осуществлять поиск по этим передачам? А прям вот набирайте «Мы вместе» и все, и там выходит только Кузьмина. Нет, по содержанию. Содержания нет. Содержание единственное, то есть, в самом начале проект был «Мы вместе». То есть начинался, мы говорили о людях с ограниченными возможностями. То есть вот эти все 4 мои цикла, они входят в вот эту передачу «Мы вместе». И вот это немножечко, конечно, трудность. Вот, мы не можем расширить ни сетку вещания, не можем обозвать по-другому наши радиопередачи. Каждая передача – это имя, да, это какая-то да, тема, да. И это все глухое получается. То есть надо слушать передачу за передачей для того, чтобы вообще вы знаете, мы раз в квартал, то есть мы пишем пресс-релизы, да, то есть я говорю о том, что было в предыдущих, о чем мы говорили, и мои планы например, на следующий. То есть у меня уже были готовые темы, я уже знала о ком, то есть, можно только так вот отследить. Вообще, на самом деле, когда мы говорим радиопередача, это как-то, кажется, вчерашний день, да, когда мы говорим подкаст, это вот современность, вообще все замечательно. То есть, на самом деле, аудиоформат, это очень современный, наряду с видеоформатом и актуальный. Я бы не стала так категорично говорить, что я хочу сказать, что я говорю, что радиопередачи, они проводят свой опрос, да, и просто сегодня, то есть эта передача востребована, и она не уходит с эфира. Вот, да, что это? Да, я согласна с вами, да, согласна. Александровна, да? Спасибо большое, Галина Александровна. Вот вы начали свой доклад с вопроса, у кого есть радио. Но на самом деле сегодня не важно, есть радиоточка дома или нет. У нас есть интернет, да? И мы можем всегда послушать передачу. Я вдруг, и мне кажется, поправьте, я вообще впервые услышала доклад на наших заседаниях, который был посвящен радиопередачам как источнику краеведческой информации. Или уже были у нас? Не, да, это просто. Да, он выбивается, и все, когда я смотрела программу, да, как-то выбивается. А знаете, это вообще-то, я вожу автомобиль. Я пока еду, я слушаю передачи. У нас тоже калининградская телерадиокомпания. Более того, библиотека на протяжении многих лет работает с известным радиожурналистом, который тоже приглашает, и в планах всегда есть встречи с библиотекарями. Я тоже сама выступаю. Вот сейчас вот вдруг поняла, что это, действительно, это один из источников. И очень хороший вопрос. Как можно найти? Ведь это же может сделать краеведческий центр на своих где-то каких-то страницах, да, на своем сайте, сделать эти ссылки, отсылки или ссылки на те передачи, которые в архиве. Да, передачи. Это первое. Второе, все-таки действительно, город – это город, а есть еще у нас и населенные пункты, поселки, села, где с краеведческой информацией очень сложно, да, пути доступа к краеведческой информации. А это очень хороший такой источник. Другой вопрос, это надо нам действительно... Да, и еще одна проблема, которую я для себя усмотрела. У меня есть архив радиопередач знаменитых калининградских писателей. Мы, правда, пошли еще по такому пути, что диски создавались, и они затем становились достоянием архива местной печати, краеведческих фондов, но это еще одна другая работа. А вот на внешнем съемном диске у меня хранятся передачи, которые уже прошли. Их ведь можно тоже каким-то образом
А вот как нужно думать тогда? То есть здесь же тоже нужны и авторские права, да, как-то соблюдать, ну, для того, чтобы сделать библиографическое описание, стать достоянием наших фондов, архива печать, ну, не архива, нет, Краеведческого фонда – это однозначно. Поэтому, знаете, спасибо вам большое. Я вот сейчас приеду, буду думать, и думаю, что это возможность продолжать. Это не старые методы. Это один из же источников, который мы должны использовать. То есть все, что есть, все должно работать на информации. Хочу. Спасибо большое за выступление. Честно говоря, я ее уговорила, чтобы она у нас выступила. Но слушать ее по радио очень интересно. Засидишься и не заметишь, как время проходит. Это во-первых. Во-вторых, идет реклама книг, реклама, информация о крае. Вот эти радиопередачи, в частности не ваши, вообще национального радио и национального телевидения программы, некоторые передачи мы уже начали каталогизировать, они у нас в электронной библиотеке предоставляются. Так что этот архив тоже со временем, не сегодня, не завтра, но в ближайшее время она будет в нашей электронной библиотеке. Так что поисковая система будет обеспечена, и информация у нас останется для читателей. Спасибо. Так, пока бегу, скажу, национальный Коми. Есть такой проект. Есть у нас? Слушайте, я вот по совпадению и читатель, и радиослушатель. Значит, я просто знаю, что на некоторых там радио, допустим, выкладываются расшифровки передач, да? Иногда они выглядят коряво, потому что, ну, радиобеседа, там, устная речь, там, т.д. А у вас же все очень уже гладко, уже фактически подготовлено. То есть вот почему бы из там 1000 ваших передач не выбрать там 100 или 50 и издать в виде какого-то буклета, ну, просто радиопередача – это хорошо, но у нее немножко не хватает для пользования в библиотеке. А буклет ему тоже не хватает. А вот в паре бы они очень хорошо даже и работали. Я просто хочу ответить, нет, у нас все передачи собраны в нашей библиотеке, они все записаны. Сейчас у нас оформляется новый сайт. Я думаю, что мы тоже все это сделаем. Все записано, и аннотация каждого диска, какие передачи, и не буклеты, а есть, как это, я не знаю, ну не буклет, конечно. Я сама издавала, мне это было самое интересно, и чтобы осталось, как говорится, и в печатном виде, и в виде вот в форме радиопередач. То есть каждая моя передача, то есть мой каждый текст, он сохранился, и в виде брошюры все это есть. Все это есть. Вот. А еще вот коротенькая реплика. Нету Снежаны Владимировны из Национальной библиотеки Коми, а я хотела вот ее сейчас попросить сказать. Смотрите, вот все здорово, но, например, когда начинается текст, вот детям обращено, да, а сейчас перед вами выступит там, или ведет, и должность, и еще что-то. Стилистика чуть-чуть не для детей, да, и темы не для всех детей. Я хотела сказать, посмотрите, пожалуйста, на сайт Национальной библиотеки Коми зайдите, у них есть проект, это не совсем вот это, но чуть-чуть в другую сторону. Авторская сказка. Сказка на ночь в каждом доме она называется. Посмотрите, как роскошно сделано. Писатели-сказочники современные читают сами сказки, да? И есть еще текст. И вот всякие варианты вот этой игры. А когда это не авторская сказка, а национальная сказка, там и на русском, и на коми языке, да, то читают сотрудники библиотеки. Это завораживает. Вот послушайте, вы не оторветесь, да, начнете слушать просто, чтобы понять, что это, а дальше будете слушать еще и на коми языке, потому что красивый язык, черт возьми. Вот это на сайте, да.
И там дальше это обложено со всех сторон. И я знаю, что они это развивать будут. Еще и картинки подложить. И картинки, чтобы дети нарисовали, да, иллюстрации к сказкам. Да и есть уже. Масса всего. Но это на сайте, на который еще не все зайдут, да? Да. Они уже выложили это на сайте «Культурная карта Республики Коми». Много отсылок есть на всевозможные порталы на наши, поэтому зайдите и посмотрите. И вот плюс у них огромный тот, что в это можно играть и поставить ребенку действительно на ночь, да, когда удобно, а минус то, что это не радио, да? И вот если бы такого рода вещи, еще с чем-то про автора, да, на радио и с отсылкой на сайт, вот что-то сюда поиграть бы. Здесь это совершенно уже другой проект, то есть у радио своя игра, свои правила у библиотеки, и мы, к сожалению, состыковаться не сможем. А вот то, что вот я говорю: здравствуйте, дорогие ребята, не для детей, то есть это установка радио, то есть мы должны представлять, мы представляем свою республику, то есть мы говорим на всю республику, которую слушают не только дети, но и 90- и 100-летние слушатели, жители нашей республики. И поэтому здесь я, к сожалению, мы не сможем прийти к этому. То есть здесь, если здесь все это наговаривается, да, все это красиво, все это, когда мы идем в эфире и записываем сразу несколько радиопередач, да, действительно, текст должен быть грамотным, без ошибок, без повторений. Конечно, есть и эмоции, если мы говорим, да, вот о людях с ограниченными возможностями, конечно, здесь даже и голос дрожит, и то есть это все в эфире, все это накладывается. То есть, ну, вот такой ответ. Совершенно это разные вещи, что, да, совершенно разные вещи. Спасибо. Неожиданно здорово, да? Удачи вашим передачам. С 2005 года продолжайте, не останавливайтесь. Ну, понятно. Да, пусть будет прайм-тайм вашей передачи очень таким хорошим, и пусть, и пусть дети Республики Чувашия вот вырастают с теплотой вот этой от всего того, что вы делаете, да? Ну, мы объявляем следующий доклад. Араптанова Яна Евгеньевна, заведующая отделом краеведения Пермской государственной ордена «Знак почета Краевой универсальной библиотеки имени Максима Горького». Тема доклада «Заседание клуба «Пермский краевед. Видеоформат». Добрый день. Попробую рассказать о наших решениях, близкой по схожей проблеме. Но немножко истории, чтобы понять, о чем разговор. Клуб «Пермский краевед». Я думаю, что у нас у многих есть клубы на базе библиотеки, они все функционируют. Мы в той или иной мере помогаем им работать либо в большей степени, либо в меньшей. Клуб «Пермский краевед» был образован в 1982 году при областном отделении ВАПИК. У клуба есть эмблема, которую нарисовал заслуженный художник РСФСР Лев Иванович Перевалов. Эмблема представлена, она, конечно, такая наивная, но на ней изображены две ипостаси краеведения. Это любители, Мишка с лопатой, который копает, и профессионалы. Карандаш, перо, свиток, книга, которые объединяют под крышей Пермского общества краеведения. Заседания клуба в разные годы проходили в разных помещениях, и на станции юных туристов, и в доме учителя, и в областном архиве. С 1991 года члены клуба ежемесячно собираются в отделе краеведения Пермской Горьковки. Заседания клуба у нас проходят последнюю среду месяца с 18 до 9. Заседают наши краеведы 3 часа, и иногда им бывает этого времени мало.
В июне члены клуба выходят на экскурсии в город. Также ежегодно на средства членов клуба издается газета «Пермяки». Информация о клубе представлена на сайте клуба, есть отдельный сайт и страничка ВКонтакте. Два этих и сайт, и страницу ведут сотрудники отдела. И также информация о клубе представлена на сайте библиотеки в разделе «Клубы». С 2017 года сотрудниками отдела краеведения начали мы вести записи наших заседаний клуба. Когда на заседания, ко всем, наверное, приходят и журналисты, и историки, и краеведы, и тележурналисты, и художники, разные люди абсолютно из разных отраслей, с докладами, с большими, с серьезными. План клуба мы верстаем с председателем клуба в декабре, в ноябре, основываясь на нашем календаре, на датах, которые ждут нас, будет в 2020 году. Когда заседания проходили до 2017 года, я понимала, что что-то уходит. Мы расписываем внешние какие-то ресурсы, стараемся отразить то, что у нас здесь под носом, в отделе или в библиотеке. Оно, как вода сквозь пальцы, выступили люди и, собственно, все. Раньше были лишь фотографии на сайте и пост-релиз. Это было до 2017 года. С 2017 же года каждое заседание, тут несколько фотографий немножко, видно в левом верхнем уголочке девушка у нас, которая записывала, это 2017 года фотографии. Камера у нас небольшая, непрофессиональная, в никаких форматах мы не серьезных не монтируем, то есть это требует и средств, и умений, и подготовки. Сразу скажу, что этого мы ничего не делаем. В 2017-2018 году мы записали заседание январь, февраль, март, апрель, май. Июньское заседание у нас обычно проходит в режиме экскурсии, мы выходим в город, иногда выезжаем в край. И дальше заседание сентябрьского, октябрьского и ноябрьского месяцев. В декабре также у нас проходит новогодний аукцион. Докладчики основные с серьезными докладами не выступают, поэтому в декабре мы тоже запись не ведем. В год получается 8 видеозаписей. Чтобы сохранить, мы начали записывать весь видеоматериал на DVD-диске, чтобы в дальнейшем взять эти диски в фонд библиотеки. Продолжительность видео у нас в среднем получается от 2 до 3 часов, по-разному, там 2:15, 2:30, иногда 3 часа. На диске мы закачиваем на диске, помимо видео, мы закачиваем еще фотографии, которые делаем сами, чтобы не было никаких вопросов к авторским правам. Фотографии каждого выступающего, либо это зал, мы обязательно все подписываем, кто изображен на фотографии. И также на диск складываем пост-релиз, который готовим для сайта. То есть кто выступал, о чем говорил, такая небольшая, коротенькая, на лист на 1,5 информацию. Это у нас все попадало на диск. В 2019 году мы записали приготовили 5 дисков с января по май, также на них фото, видео и пост-релиз. Диски с полученными материалами 2019 года я их собираю и передаю в отдел комплектования лишь в конце года. В 2017 году мы наступили на свои грабли, в 2017 году отдавали диски, как мы их записывали. И комплектаторы так и поставили на учет в разные периоды. И они у нас встали в фонде, как они у нас хранятся, по номерам инвентарным, они у нас встал один здесь, потом там. То есть через определенные периоды с интервалами, с другими материалами видео. В 2018 же году мы отдали уже в декабре, и они встали по порядку 1, 2, 3, 4, друг за другом, и у нас они стоят
рядышком все вместе. Для удобства своего. Все видеоматериалы, которые мы записывали, мы разместили отдельным плейлистом на YouTube, на канал YouTube библиотеки. Плейлист выделен также заседание клуба «Пермский краевед». Каждому году мы сделали заставки цветовые, чтобы было понятно, видно сразу, к какому году это относится. И в таком же цвете оформили диски сами, коробочки. Вот красненькая и коричневенькая, они у нас уже в фонде с номерами, а бордовенький, он еще такой просто шаблончик сделал для показа. Теперь вернемся к дискам. Отдел каталогизации, когда обработал диск, и диск пришел к нам в отдел, мы сделали привязку в АПАКе, сделали ссылочку на YouTube. Далее сотрудники отдела занялись аналитической росписью каждого выступления, не каждого. Сотрудники просматривали видео, отбирали материалы для росписи. Обычно, вот тут 17-18 год представлен, мы видим, это общая база и название диска. Число, год и количество дисков – это общий каталог с общей записью. Обычно из 7… вот картинка, общая запись и ссылка на YouTube начинается с начала клуба, то есть с начала заседания. Видно, что не двигается просмотрщик. Когда мы делали аналитику, из 7-10 докладов, которые у нас были, вот видно в колоночке, сколько докладов мы расписали. 4-5, в среднем это 4-5 выступлений, потому что бывают иногда какие-то совсем маленькие выступления, кто-то с презентацией пришел, то есть отбирали далеко не все для росписи. И когда мы делали аналитику, мы уже, если выступает, например, Петрова, то с этой аналитической записи шло с того места, где выступает Петрова. Если это, например, Шамарин, то ссылка сразу с того места, откуда выступает Шамарин. В 856-м поле делали вот начало выступления. Каким образом можно вести поиск? По автору, в нашем случае это выступающий, по заглавию источника, по персоне, имя, предмет как лица, по теме. У нас тема клубы и тема выступающего, смотря с какой темой он выступал, тоже абсолютно разный, по ключевым словам, по организации, аннотацию составляли, все как всегда. С чем столкнулись? С какими проблемами? Когда человек не был заранее в плане, мы не знаем, как у него сформулирована тема, и выходя к выступлению, он четко не сформулировал, как это будет называться. Я расскажу там про то-то, так очень расплывчато. Приходилось формулировать самим все в квадратных скобках. То есть не было конкретного заглавия у нас. За 17-18 год мы записали 16 заседаний, и из них было огромное количество выступающих, из них было расписано 71 выступление. Хотелось бы еще сказать о том, за 2,5 года у нас из людей, которых мы записали и смогли запечатлеть, ушло 4 краеведа из жизни. И сами же, возвращаясь к этим записям на вечерах памяти, смотрим выступления, благодарные родственники и сами краеведы, что мы начали это записывать.
сегодня хотела, уже все заканчиваю. Сегодня, 25 сентября, у нас идет клуб. Роли у нас у всех распределены. Кто-то за ноутбуком помогает с презентациями включать-выключать, сотрудник пишет пост-релиз, и кто-то стоит за видеокамерой там где-то далеко у нас в Перми. Все, спасибо. Вопросы? Скажите, пожалуйста, вот примерно темы последних заседаний какие? Темы абсолютно разные, к юбилейным датам, к юбилейным дням рождения. То есть это люди, это гражданская война, дни рождения художников. Вы определяете или участники клуба? Мы делаем календарь, и на основании календаря председатель клуба формирует программу. Мы участвуем, но косвенно. То есть какие-то исследования там они вам могут предоставить, да? Генеалогией занимаются у вас? У нас есть консультация отдельная, это не касается клуба. По генеалогии? С выступлениями, конечно, тоже приходят. Темы абсолютно разные, они универсальные абсолютно. Каждый месяц абсолютно разные юбилеи, разные даты, конференции. То есть ваш отдел просто курирует работу этого клуба, так получается, да? Ваш отдел курирует работу этого клуба, да, и участники, они у вас постоянно. На базе отдела, проходят. Спасибо. Спасибо большое за сообщение. Очень интересно, очень интересен ваш подход к видеоматериалам. Ярославская областная научная библиотека. Тема очень животрепещущая. Скажите, пожалуйста, я, может быть, продолжу вопрос коллеги. А кто является участником этих встреч? Поясню. Дело в том, что очень сложно совместить исследователей-историков достаточно высокого класса и исследователей-любителей, которые на энтузиазме это делают. И вот соединять их вместе взрывоопасно достаточно. И, например, недавно Надежда Михайловна не даст соврать, нам сказали, что библиотечного краеведения вообще в принципе не существует. Как вам удается так долго и так хорошо сосуществовать? Кто входит в ваш клуб? Если презентацию мы на вторую, на третью картинку отмотаем, там видно зал. Обычно в зале сидят, конечно, краеведы-любители, которые сами исследуют, но в большей степени то есть кто интересуется историей, приходит, у нас же свободный вход, поэтому профессоров и академиков у нас в зале нет, но абсолютно разная публика. У меня тоже, Яна Евгеньевна, уточняющие вопросы. Значит, это не юридическое лицо, это клубное объединение, которое на базе вашего краеведческого. Да. Понятно. У нас есть положение о клубе. То есть есть членство, кого принимают, или пришел сегодня, завтра не пришел и так далее. Или есть постоянные члены. У меня тоже, я приеду 29-го, провожу областной клуб как член правления. Но у нас юридическое лицо не мы, но уже несколько лет на базе библиотеки областной клуб краеведов собирается. Не я вершу музыку, но я активно участвую как член правления. Но у нас юридическое лицо Калининградский региональный фонд культуры. У них членство, так же, как и я, мы платим взносы. Но на заседание могут приходить все добровольцы. У нас существуют и историки, ученые, и краеведы. Но это действительно очень такой интересный вопрос, потому что я долгое время тоже не была членом клуба краеведа, потому что я профессиональный историк, и мне казалось, что казалось. А сейчас я активно участвую, конечно же. Поэтому у вас нет постоянного членства? Нет, это не организация юридическая, это просто клуб. У нас есть совет клуба, в который я тоже туда вхожу. Есть люди, которые отвечают за конкретные... Понятно. Запись добровольная, с их согласия, или вы сами разрешили клуба, которые себе? сидят в зале, их никто не записывает, они просто приходят. Клуб знают, что в это время, в такой-то определенный день клуб, и все приходят, слушают. А выступления тех, кого вы записываете? заранее.
по плану, по определенному плану. Согласие не берете, то есть это вы решаете, да, или как? Нет, работает с выступающими председатель. Он формирует программу на основании нашего календаря. И с их разрешения, или разрешение не спрашивается, выставляется на... вот все, что описательной части нашей библиографической, это понятно, да, это здорово. Разрешение у тех, кого мы записываем, да. Наш юрист нам сказал так: все, что проходит в стенах библиотеки, вот, да, я бы, конечно, это мечтала об этом. Наше. Хорошо, потому что даже фотографию с мероприятия, это тоже иногда бывает проблема. Но вообще вот записи и библиографическое оформление, конечно, вот наш системный библиографический подход, это, конечно, здорово. Ну, вообще всегда Яна Евгеньевна с интересными докладами выступает. Хотелось сделать связку по всем пунктам. Также мы на сайте клуба выкладываем вот эти наши пост-релизы с фотографиями. Там тоже есть ссылка на YouTube, ну, на общую запись. А вот, Яна Евгеньевна, вопрос. Это вы сохраняете память о краеведах, вы сохраняете информацию, которую они вам предоставляют. Какова посещаемость этого ваших вот ссылок на YouTube? Вы снимаете ее? В 2017 году мы выложили буквально 2 записи. Вот весь массив мы выложили недавно совсем. Пока еще не фиксировали. Да, а там было тоже не так много, потому что это не продвигали особо. 40-80, ну, примерно. Просто так. Интересно, для кого это? То есть либо это только библиотека краеведы отдел делает для себя, как сохраняет архив, и интересно ли это по ту сторону экрана? Тогда будем наблюдать за вашим. ВКонтакте тоже начали подгружать все эти записи. Спасибо. Яна Евгеньевна, не уходим. Я думала, уже все. Нет, еще вопрос, а как это продвигается? Ну вот выложили весь массив, а продвижение что-то планируется? Еще пока в эту сторону далеко не думали. Да. Яна Евгеньевна, спасибо. У меня в будет маленькая еще тоже такая ремарка. Яна Евгеньевна, вот вы такие молодцы, потому что с 82 года заседания, а только с 17-го начали съемки. И вы посмотрите, сколько упущено. Я всегда у себя в крае, вот на всяких семинарах, особенно с СБСникам, говорю, многоразовое использование того, что мы уже сделали. То, что мы делаем, чтобы нам потом можно, ведь это может работать в самых разных еще наших проектах. Поэтому вы молодцы, что вы спохватились и что вы это все делаете. Ну, все эти авторские там всякие разные дела, это надо, конечно, нам, наверное, Надежда Михайловна тут скажет. Можно записывать краеведов, нельзя. Вот. Но то, что вспомнили про вот это, что надо сохранять. Я иногда так жалею какого-нибудь писателя, уже старенький. Он такой был вечер чудный, юбилейный, он там так все это рассказывал. И такие были выступления, какая аура. И через 1,5 месяца он уходит из жизни. А мы думаем, а мы не записали. Хотя есть камера, все есть. И вот эти вот видеоформаты наши, да, вот тут надо как-то вот думать. Вот, стены библиотеки, к сожалению, не значит с точки зрения юридической вообще ничего в этом плане. Это не служебное задание, да? И даже это не имеет отношения к служебному заданию вообще никакого, потому что это не авторское право, да? То есть не только авторское право, это защита персональных данных. И поэтому обязательно нужно сделать 2 вещи. Обязательно, всегда попросить разрешение на публикацию этого, да, потому что это авторская работа, и попросить разрешение на выкладку вот этой видеосъемки. Это секундное дело, и тут никаких ограничений нет. Эта ситуация все равно, где бы вы ни снимали, на улице или где-то еще, вот это делайте, потому что краеведы могут быть чудесные, и ваши друзья, а потом краеведа не стало, а его злобный потомок придет и скажет, что вот что-нибудь скажет. Я не буду повторять чего. Спрашивать нет. Спрашивать у каждого человека, которого вы собираетесь записывать и выкладывать. 2 вопроса он должен. Вы можете совместить это в одном документе, да? В одном, не обязательно 2.
он должен сообщить, да, в этом документе, подписать, что он согласен на публикацию его, значит, его доклада, да, вот такую, потому что это такая же публикация, и он согласен на размещение его изображения, его видеоизображения тоже вот на сайте и в других местах, потому что не обязательно не только на сайте. Обязательно, категорически, всегда, пожалуйста, не забывайте. Обязательно в письменной форме, обязательно собственноручно. И вот в такой ситуации, как у Яны Евгеньевны, заготовьте болванки вот этого всего, чтобы надо было только вписать фамилию. Все. А? Сейчас нас вот, тоже тогда со всех нужно вот, Галина взять. Алексеевна, какое счастье, что сейчас вы не говорите, что у маленьких должно быть иначе в библиотеках. Ну, вот, счастье какое, смотрите, ура. Да, вот все юридически грамотные Надежда Михайловна, делают как так. тогда поймать человека в режиме, вот он зашел, выступил полчаса и ушел на клубе? А вот пока не ушел. Я его, может быть, и не увижу больше Значит, никогда. у вас там 3 человека, один за камерой, другой за Ловит, ноутбуком, да? третий за Ну там же в договоре паспортные данные, ведь это же не просто так. Нет, а 4-й моментально подсовывает вот эту бумажку и говорит, пишите, пожалуйста. Даже имя можно вписать, только чтобы он расписался. В 2 экземплярах, в 3? А? В 2, в 3? В 2 экземплярах. А? Надежда Михайловна, вот у меня такой вопрос тогда. А нельзя это в одном документе, в самом положении о членах клуба? Вот, но они не члены клуба выступают. Но кандидат исторических наук пришел просто с докладом к нам. Ну, он не член клуба. Вообще о деятельности клуба в одном документе, что все, что будет происходить на заседаниях клуба, будет но многие не знакомы с положением о клубе. Но если он приходит на заседание... Я поняла вопрос. Это, конечно, соблазнительно, но я бы не рисковала, да? Потому что люди, которым предлагают подписаться сразу под всем, что будет происходить на заседании клуба, а вдруг там конфликт какой-то, да, нехороший, и записали. Нет, лучше оговорить, что записывается выступление конкретного человека, и после того, как оно прозвучало. Это секундное дело абсолютно. Вы потратите 5 минут на то, чтобы разработать эту форму, и 1 секунду, чтобы сказать, подпишите, пожалуйста. А вот объявить о том, что мы будем подходить, можно перед началом заседания. И загнать это, что ведутся видеозаписи, можно в положение об этом клубе, если это... Да. Спасибо, извините за бесконечное выступление. Яна Евгеньевна, спасибо большое. Небольшая перестановка. Приглашаем Горелую Ольгу Николаевну, заведующую отделом краеведческой литературы Брянской областной научной универсальной библиотеки. «Жизнь книги в музейно-библиотечной экспозиции» или «Возвращаемся в общежитие». Доклад Дмитрия Федоровича Полоснева будет чуть позже. Видеосообщение. Я назвала так доклад, и уже не первый раз выступаю, рассказываю о выставках, да, самых разных. И так слышно? Не первый раз рассказываю о всяких выставках и музейной деятельности в библиотеке. И вот почему-то последний раз подумалось, а почему бы, собственно, не поговорить о книге? Все-таки библиотека – это в первую очередь, если не сотрудники, то книги. И главное для нас, наверное, для всех, то, что мы книги любим. И очень хотим, чтобы они жили. Наверное, это не очень важно, где именно живет книга. Она живет у нас дома, она живет в музее, она живет в библиотеке. Ну, главное, чтобы жила. А живут книги, так же, как и люди, ровно до того момента, пока о них помнят. А мы часто очень книги храним. У нас большие хранилища, у нас миллионы книг. Мы их даже показываем, но мы о них заботимся, да, обеспыливаем. Иногда выставляем на выставке, иногда за стеклом, там этикеточку им положим красивую. Очень правильно все им напишем. Скажите, пожалуйста, вот многие ли из вас любят носить бейджи? Кто любит бейджи? Никто не любит. А фотографии на паспорт вы свои любите?
Но вот книга на наших полочках больше всего напоминает фотографию на паспорте с бейджем. Вот так вот, все вместе. И можно долго говорить о том, как хорошо мы умеем делать выставки на тех самых библиотечных выставочных стеллажах. Мы там их красиво все поставим, заголовочки им повесим, этикеточки сделаем. Но я не буду об этом рассуждать. И более того, все мое выступление построено на том, что у нас есть некое пространство и есть витрины, которые помогают обыграть пространство вокруг книги и сделать то самое общежитие, о котором я заявила в названии своего доклада. Потому что книга, наверное, не должна жить одна. Вот представьте наш дом, да? Мы в какой-то мере тоже делаем выставку. И когда книга там живет, она живет естественной жизнью, среди предметов, среди людей, она в зоне доступа. И когда мы книгу показываем саму по себе на стеллаже, мы ее в какой-то мере, ну, мы, может, этого не замечаем, потому что привыкли, а те, кто к нам приходит, воспринимают ее немножко как текст, вырванный из контекста, вот какую-то фразу голую. И поэтому я все-таки предлагаю вернуться в библиотеки вот к тем самым музейным экспозициям, пусть не в полной мере, но все-таки. И вернуться к тому, что выставка и даже пространство выставочного зала должно быть цельным. Если у нас в зале стоит несколько выставок, а так чаще всего и получается, да, потому что пространство мы тоже ограничены, выставки разные, темы разные, книги разные. И получается довольно хаотичное восприятие. Ну, вот там кусок того-то, тут кусок того-то. Оно все может быть само по себе очень хорошее, но совершенно не запоминается, остается такое впечатление легкого хаоса. Зато если у нас выставочный зал, где все подчинено, ну пусть 2 выставкам, но организовано пространство, у нас есть там и, допустим, часть галереи, ну вот у нас организованы как-то стены, чтобы мы могли сделать развеску, у нас есть витрины для расстановки, у нас есть там мультимедийное оборудование, и мы можем сопроводить аудио, видео, 3D форматом, каким-то показом свою выставку, она уже будет совсем другой. Главное, что она будет запоминаться, она будет производить впечатление, и, возможно, все-таки у наших посетителей, читателей, а часть из них молодежь, которые читают, ну, чего сказать, что очень мало, ну, хотя бы взять книгу в руки. Наверное, это тоже неплохо. А для того, чтобы эти выставки были полноценными, на мой взгляд, на книгу надо посмотреть как на живое существо, как на живой организм. И посмотреть, из чего, собственно, книга состоит. Книга, конечно, в первую очередь, это произведение, мы смотрим на содержание, да? А произведение – это и автор, это содержание, это герои, это художественное направление, это стиль, которым написана книга. Кроме того, естественно, книга – это ее автор, с его биографией, с его окружением, с его взглядами на политику, на культуру, на искусство. Это другие сочинения, другие книги этого же автора. Да? Они раскрывают его формирование, они помогают показать, как менялся сам автор и как, собственно говоря, он пришел к этой книге. Это его семья и то, как он сформировался как личность. Книга – это и предмет, книжный блок, переплет, суперобложка, обрез, лессе, ну все, что у него есть, вот все, что есть у книги красиво, как у человека одежка, да, и у книжечки есть все остальное, материальный предмет. Книга – это эпоха, описанная в произведении, это эпоха создания произведения, это эпоха актуализации этого произведения, потому что есть произведения, которые вроде кажутся нам актуальны всегда, а есть, которые на какое-то время забываются, потом становятся актуальными вновь. Это тоже очень интересно. И, кроме того, есть еще время прихода, эпоха прихода книги в библиотеку. Очень интересно проследить иногда, как формируются коллекции библиотечные, музейные во время переломов, да, вот после революции, после войны, во время переезда, что потеряли, приобрели. Знаю, не буду сейчас приводить конкретный пример, но очень много потеряли библиотеки, да, во время войны. Гибли коллекции. Есть библиотеки, у которых коллекции прятали другие библиотеки, и они весьма хорошо в войну расширились.
Вот. Хорошо расширились, назад ничего не отдали. Молодцы, наверное, это тоже хорошо. Ну, им хорошо, я имею в виду. Кроме того, книга – это еще место. Это страна или город, или поселок, где она написана. Это места, которые в ней описаны. Да? Это места, где она побывала, потому что можно проследить путь книги. Это тоже очень интересно, где она путешествовала. Иногда по штемпелям, да, по печатям. Где были сделаны переводы этой книги, в каких странах, кто переводчики. И вот все это цепляется одно за другое. Кроме того, книга живет еще в других произведениях. Вспомните замечательное «Имя Розы» Умберто Эко, «Перес Реверта», «Клуб Дюма» или «Тень Ришелье», да, книги, где речь идет о самих книгах. Кроме того, книги живут в цитатах, которые разбросаны, да, по другим произведениям у других авторов. Книги живут в фанфиках, которые сегодня очень популярны. Переходят отдельные герои, отдельные направления, даже сами авторы. Книги живут в кинофильмах, в изобразительном искусстве, в декоративно-прикладном искусстве. Вот где они только не живут. И это все книга. И вот эти вот все составляющие части книги, они дают безграничные совершенно возможности для создания выставок. И для, соответственно, окружения, для создания окружения книги, чтобы она обросла своими связями. Но прежде чем об этом говорить и говорить уже о выставках, хотелось бы еще сказать несколько слов о той роли, которую книга может играть на выставке. Да? Вот я выделила 3 таких больших направления. Первое – это книга-книга. Когда мы, вот как в психологии, да, человек-человек, когда профессиональную деятельность выбирают, а здесь книга-книга. Когда мы рассказываем о самой книге, допустим, выставка переплетов, мы сосредоточены на издании. Бывает выставка одной книги, когда мы все раскрываем вокруг нее, все, что можем. Это книга-книга. Книга-иллюстрация, когда мы рассказываем о человеке, о событии, о стране, и мы книгой просто иллюстрируем то, что хотим сказать. Ну и кроме того, книга может послужить частью интерьера, да, при создании комнаты писателя, учебного класса, еще чего-то. Книга играет вот такую вот интерьерную роль. Конечно, в любом случае книга самодостаточна, и мы можем говорить о книжных выставках, но наш сегодняшний посетитель очень отличается от тем, каким он был раньше, и одной книги на полке ему уже недостаточно. Он просто к ней, скорее всего, даже если подойдет, лениво полистает и уйдет, если это не человек старшего поколения. Есть подготовленные к восприятию люди, есть неподготовленные. Так вот мы все-таки должны рассчитывать на тех, кто не подготовлен. Потому что как на хороших детях, так и на хороших читателях учиться легко и хорошо, но чаще всего к нам приходят в качестве посетителей и участников мероприятий те, кто недостаточно подготовлен или не подготовлен вовсе. И их надо заинтересовать. А убирая предметы от книг, оставляя только книги сами по себе, мы лишаемся возможности заинтересовать нашего сегодняшнего, с одной стороны, очень избалованного пользователя, а с другой, очень непросвещенного. Вот этот вот жуткий объем информации, который падает на нас каждый день, делает нас очень непросвещенными пользователями в итоге. И именно поэтому все-таки, наверное, хорошо, когда все живет вместе. И предметы, которые находятся рядом с нашими книгами, способны это я уже рассказала, затронуть нас эмоционально. Я расскажу сегодня о нескольких выставках, просто чтобы проиллюстрировать то, что сказала. Наверное, не важно, что будет раскрывать книга-предмет или предмет-книгу. Это будет зависеть от конкретной выставки, от ее целей, от того, на какую аудиторию мы рассчитываем. Но в любом случае, вот один из примеров общежития. Даже работая уже не первый год в музее и используя книги постоянно, естественно, на разных выставках, и книжных, и некнижных, я совершенно не представляла, как интересно может поиграть книга в экспозиции. Пока нам не подарили коллекцию минералов, которая сама по себе или уже в ящиках смотрелась очень странно, я бы сказала. Минералы очень разные, между собой не связаны, что с ними делать непонятно, а человек ждет не просто благодарности, а какой-то выставки своих минералов. Он же подарок подарил-то музею. Отрабатывайте.
И у нас замечательный совершенно хранитель естественно-научных коллекций Татьяна Анатольевна Подоскина придумала такую выставку «Минералы и человек». И вдруг на этой выставке оказались история открытия этого минерала, что из него сделано, как он отражен, как он используется, как бы показан в разных книгах, в разных тоже ролях и ипостасях, от очень привычных, да, до очень непривычных. Например, использование меди как орудие убийства, пестик медной от ступки в романе Достоевского «Братья Карамазовы». И вот все вот это оказалось вместе на выставке. Выставка получилась достаточно яркая, очень разнообразная. Вот вы видите здесь на фотографиях и книги. Здесь были серьезные книги, монографии, и сказки, и романы. И сказы Бажова рядом с малахитовой шкатулкой, допустим, и замечательной вазой нашего Дядьковского хрустального завода, уже на данный момент антикварной, из малахитового стекла. Главное, что по этой выставке было очень легко водить экскурсии, легко рассказывать. А любая выставка, какой бы маленькой она ни была, как бы вы ее ни сделали, она предполагает не только показ, она предполагает экскурсию. Если вы по выставке не можете провести рассказ и показать свои экспонаты, считайте, что она у вас не состоялась, какой бы она ни была красивой. Она несодержательна. По этой выставке хорошо водили, она очень нравилась и вот запомнилась, хотя уже прошло много лет. Кроме того, иногда, действительно, библиотека-то все-таки не музей предметов. Хотя вот на этой выставке, сразу скажу, было очень много предметов, которые мы принесли из дома. И вообще было много предметов, которые просто придуманы. Вот там скотч лежит, еще что-то. Оно все очень четко привязано к своим минералам, но это не музейные предметы. Просто подумайте, нам вот с этой выставкой помогла детская библиотека, которая дала нам всяких сказок. Естественно, у нас в фонде музея этого ничего не было. Зачем они нам там? Да, фонд редкие книги есть, а сказов Бажова у нас там нет, они не брянские, зачем они нам? И украшения, еще что-то, все просто принесли из дома, оформили, положили. И вот, когда я говорю, что не всегда у нас, конечно, у нас не всегда есть предметы, но иногда можно просто поиграть с экспозицией. Не той стороной, наверное. Не хочет. Ни туда, ни сюда не хочет, вообще ничего не хочет. 2019 год с легкой руки нашего университета, который расположен прямо рядом с библиотекой, стал в какой-то мере годом Добычина, Леонида Ивановича Добычина для Брянска. Это писатель, который прожил у нас 16 лет, много чего написал на Брянской земле. Писатель очень необычный, с трагичной судьбой, но дело даже не в этом. Читается он тяжеловато и воспринимается тяжеловато. Более того, у нас нет совершенно о нем материалов. Одна единственная книга, полное собрание сочинений, книга о нем брянского краеведа Эльвиры Степановны Голубевой, несколько сборников, вышедших в Латвии, и несколько книг, где о нем упоминается или есть какие-то статьи. Но вот сейчас вышел Добычинский сборник «Результаты прошлогодней конференции». И вдруг оказалось, что у нас при этом есть открытки с видами того старого Брянска. У нас есть книги, которые рассказывают о брянске периода, когда там жил Добычин. У нас есть вышедшие уже сейчас в этом году конференции в июне набор открыток, в котором в том числе линогравюра студентки университета «Добычинский Брянск», вот ее видение, и фотографии. И когда у нас появилась возможность, а в этом году у нас был оборудован еще один, у нас 2 зала появилось за этот год, на 2-м этаже и на 3-м, и у нас появились витрины, в которых можно что-то раскладывать. Очень неудачные фотографии, я прошу прощения, все кажется очень кривым, но, поверьте, это довольно большие витрины, это 2 части одной витрины сфотографированы. Что-то приподняли, скомпоновали, открыточки, книжечки, портретики, рисуночки, журнальчик.
И поднятая над ними книга-сборник самого Добычина. И мы очень удивились, когда нас Добычина стали спрашивать. Вот до этого буквально с той конференции его не спрашивали ни разу, год пролежал. А тут спрашивают, дайте почитать, дайте почитать. Ну, мы работаем как читальный зал, с собой не даем, но вынуть из витрины, дать почитать и вернуть в тот же день в витрину можем. Мы люди не гордые, мы даем. И возвращаем, ничего страшного. Очень удивились. Ну и надо сказать, что и обрадовались все-таки такому повороту событий. Я уже рассказывала на РБА, на конгрессе в этом мае, да, что у нас открылась выставка «Русская литература в деталях». Это не краеведческая выставка, скажу сразу. Она посвящена Союзу писателей России. Это частная коллекция. Вот в этой частной коллекции оказалось все. И предметы, и книги, и фотографии, и документы, много подлинников. Здесь и портреты писателей с их автографами, и книги с автографами, и подлинные фотографии, и какие-то документы Союза писателей. Один из них очень интересный – это переписка нашей Брянской писательской организации с Союзом писателей РСФСР. Ну, для нас это вообще замечательный экспонат. Сейчас он лежит на другой выставке. Очень разнородное все, казалось, что не скомпонуем. Но когда появился зал, появились витрины, казалось, что на самом деле скомпоноваться можно. Вот здесь вот подлинное перышко, которым писал Пикуль. Его экслибрис, собственно говоря, передала его вдова. Вещи Белова. Это вещи с Буйнического поля, это то, что нашли поисковики, несколько предметов. Относится это к Константину Симонову. Вот здесь уже идет перекличка и с краеведением, потому что он у нас бывал. Вот это другая выставка, уже другой выставочный зал. Эта выставка посвящена истории нашей Брянской писательской организации «Союз писателей России». И вот опять же, мы, когда ее делали, попросили помочь нашу Брянскую организацию писательскую принести какие-то предметы, личные вещи, документы организации. И у нас вдруг оказались личные дела, фотографии, награды. Вот перед вами стоят книжки нашей писательницы Нины Петровны Рылько «В стране солнца и гор», посвящена Афганистану книга, а рядом сувениры, которые она привезла с собой. Она работала в Афганистане, преподаватель. Вот эти вот верблюдики, кувшинчики, они приехали с ней. И сейчас Нина Петровна не спешит их забирать, говорит, ладно, мы решим их судьбу, пока что они у нас стоят. Вот думаю, может быть, они у нас и останутся. Посмотрим, как это все будет. И главное, что предметы позволяют создать, кроме всего прочего, в наших витринах объем, удержать вертикаль, сделать разные уровни. И уже и книги воспринимаются по-другому. К тому же, когда появились задники, зеркальные это задники, не зеркальные, их можно использовать, на них можно что-то приклеить, к ним можно что-то поставить. Оно уже все совершенно по-другому, оно живое, и оно там согласно жить. Причем, если оно там не согласно жить, вы увидите, что-нибудь отвалится, упадет, во-первых. Во-вторых, сразу видно, что оно не компонуется. Ну, нельзя так. Вот есть предметы, которые уживаются, есть, которые нет. Мы так в качестве эксперимента на предыдущей выставке, которую я показывала, нет здесь этого кадра, сейчас в замечательном месте Коктебель проходит фестиваль. И вручается на этом фестивале премия Всероссийская литературная премия имени Николая Гумилева. Там же, в Коктебеле, долго стоял памятник Максимилиану Волошину. Сейчас этот памятник снесен ураганом, осталась от этого памятника рука, которую наши писатели, будучи на фестивале, подобрали, вывезли, привезли в нашу экспозицию. Дело в том, что при жизни не всегда дружили, не весь период своей жизни Гумилев с Волошиным. Была еще поэтесса Лиза Елизавета Дмитриева, за которой они даже собирались драться на дуэли. Но вот как-то вот все они живут в одной витрине, объединенные местом. И ничего, пока вот все цело, в витрине ничего не побито. Думаем, что будет, если поставить портрет Лизы Дмитриевой. Вот пока еще размышляем, ссорить, не ссорить, но, наверное, поставим. Вот такие
такие выставки делают нашу жизнь разнообразнее. Я хочу сказать, что они еще и работу делают разнообразнее, объединяют нас самих, что тоже, наверное, в общем-то неплохо. Мне опять ничего не листается. Оно может как-то, вот, что-то сдвинулось, но это личные дела, это все та же выставка. И вот буквально один кадр с выставки, которая была в Гомеле. Это наша библиотечная выставка, просто проходила она в Гомеле в Музее воинской славы. Возили мы это несколько лет назад. И тоже здесь все объединили вполне благополучно. Причем вот к вопросу, Надежда Михайловна, о сохранности предметов, да, вы спрашивали, как они там вот все в одной витрине. Ну, во-первых, выставки не рассчитаны на годы, да, выставка рассчитана обычно на месяц, может быть, чуть больше, чуть меньше. Если предметы сами не заражены, то ни книгам, ни предметам ничего плохого от такого общежития не будет. Тем более, в музейных экспозициях годами все живет вместе, тоже ничего. Главное, чтобы все на момент, когда вы это ставите, и сами витрины, естественно, были нормальные и не зараженные, и зал тоже был приспособлен все-таки для этого. Пусть в нем не будет каких-то систем охлаждения и подогрева, и климат-контроля, но хотя бы он был сам по себе нормален, не тек, ничего в нем не происходило. Так же, как у нас дома. Да? Мы ничего не поддерживаем, но живет годами. И, кстати, вот сегодня лисьи пятна упоминали, да, на книгах, а вот не болеют эти книги так дома, как в музеях и библиотеках. Гораздо реже. Наверное, им так лучше. И понимаю, что уже надо заканчивать. Вернемся еще к одной вещи. Надо сказать, что опредметить можно не только настоящие выставки, а предметить можно и выставки виртуальные. И это то... Так, я запуталась в своем докладе, буду просто рассказывать. Это тоже бывает интересно. Попробуйте посмотреть на книгу как на живого человека. А что, мысли есть, образован, одежда бывает красивая. Некоторые книги очень гордые, у каждой свой характер. И несколько лет назад, просто делюсь, у нас этот проект не реализовался. По техническим причинам у нас его сайт не воспримет. Называлось это «Сокровищница библиотеки». И хотели мы показать редкий фонд, и книжные памятники, и редкий фонд. И вот это, собственно говоря, презентация этого проекта. Начать мы решили рассказать о том, что это сердце нашей библиотеки. И начать мы решили с книжного бала, потому что на нем легко знакомиться, у него есть хозяева, дома есть дом, да, где разворачивается действие, и легко на балу всем познакомиться и представиться. Ну, предполагалось, что у нас есть хозяин, хозяйка, гости, они постепенно прибывают на бал, и мы представляем каждого из них. Представляем в такой вот вольной форме, описываем, немножко сказочной. И к каждой книге, к каждому описанию предполагалось все-таки крепить научное описание. Сейчас я думаю, что можно было просто бы сделать ссылку на описание в АПАКе. Тоже неплохо. Некоторые книги отсканированы, особенно редкий краеведческий фонд, вообще на электронную библиотеку ссылку можно сделать на полнотекстовый вариант. Вот это вот наш хозяин. Ну, я не знаю, не видно, наверное, да, описание. Я просто хотела привести пример, как это может быть и как на это можно посмотреть. Не слышу, но я заканчиваю все уже, да. Тепло и радушно встречает гостей серьезный хозяин святого отца нашего Иоанна Златоустова, архиепископа Константинопольского, бесед на первую Моисееву книгу «Бытия», переведенных с греческого на российский язык, часть 2. Ну а дальше просто описание. На нем коричневый кожаный, тисненный золотом камзол, переплет доски в коже. Золотистая сорочка, полный золотой обрез с полосками тисненного растительного орнамента. И вот буквицы, пуговицы, да, немолодой, степенный, ему уже немного за 200, он развлекает гостей. И вот, ну, как мы посчитали, что общение с нашим хозяином доставит вам обязательно удовольствие. Хозяйка бала, я уже не буду о ней рассказывать, примерно то же самое.
И потом мы предположили, что вот все, познакомившись на балу, наши замечательные гости вместе с хозяевами отправляются на охоту или на прогулку в лес, потому что есть очень интересные книги о природе. И мы бы их тоже могли вот так представить. И одно цепляется с другое, событие. И вот это вот, как мне кажется, предметизированная виртуальная выставка. Ну, в общем-то, что я этим всем хотела сказать? Что книга дает безграничные возможности для своего показа. И это действительно может быть очень интересно и увлекательно. И если после вашего рассказа о выставке у вас что-нибудь попросили из витрины, то вот, для меня это большое счастье, пускай берут. Все, спасибо. Вопрос. Ольга Николаевна, а вот оконные окна, вы можете, как у вас есть такой опыт, как вы там что-то делаете? Мы ничего не делаем в окнах. У нас огромные совершенно окна. У нас библиотека не предполагает, что у нас что-то будет в окнах выставлено каким-то образом. У нас классическое совершенно здание, мы памятник архитектуры. Первый этаж, конечно, Новому году украшают, но на третьем этаже у нас вообще нет окон в нашем выставочном зале. А на втором этаже у нас окна есть, но там они завешены, все, просто окна нет, мы ничего не делаем. Витрины у вас на ключ, да? Да, витрины закрываются. Мы не стали ничего опечатывать. В общем, золото, серебро, естественно, у нас там ничего не выставлено такого. Да. Но они просто закрыты. Да, и ключи хранятся у нас в отделе. Ключи мы никому не даем. Какое внимательнее вообще отношение к книге, да? Как это все богато, как это все можно показывать. У нас в Инстаграм у нас проходит такой фестиваль корюшки. У нас же корешка ловится, которая пахнет огурцом, да? А у нас в фонде есть книги, изданные в годы войны, мы очень любим, у нас их всего 13, и вот одна из них — лов корюшки в зимнее время, и как ее обсолить, чтобы поддержать обессиленных приморцев вот этой пищей. И мы ее оцифровали, вернее, она у нас оцифрована, но они дали в Инстаграм, просто так поставили, что знакомьтесь, такая-то книга. Тут все любители корешки, которые ходят на этот фестиваль, в общем, закидали этот наш Инстаграм своими восторженными откликами, и все стали спрашивать, где ее можно почитать. То есть мы их, конечно, провели в нашу электронную коллекцию. Вот что такое книги. Да, и как можно. А когда дети, эти книги, изданные во время войны, листают дети, да. Это просто отдельная картина маслом. Потому что у нас есть коллекция книг, изданных в годы войны, и опять недавно мы их выставляли, но уже, правда, в витринах, в руки не давали. Но у нас можно это взять, полистать, у нас редкий фонд выдается, осторожно, аккуратно, под наблюдением, но выдается. Это такое счастье. Просто ребенки наши брали с выставки эти книжечки, они там смотрят на них, не дыша уже, вообще все замерли, так эти странички перелистывают. Но это действительно, оно того стоит, чтобы показывать и открывать, и давать, потому что это то, что все-таки делает библиотеку живой. Когда я слышу фразу, приводят учителя, детей, преподавателей, студентов, сейчас к нам водили воинскую часть, солдат, и всем говорят одну и ту же фразу: это библиотека, ведите себя тихо, здесь должно быть тихо. Я говорю: слушайте, это не кладбище, это библиотека, здесь не должно быть чуть тише, чем на Новодевичьем. Ольга Николаевна, спасибо вам за такое внимание к книге. Вы нам просто класс показали. Я лично с большим удовольствием слушала. Нет? Да. Вопрос? У нас там на связи уже. Здорово. А скажите, название предусмотрено таким экспозициям? Или это фрагменты выставок? Там есть везде названия у всех экспозиций. Они не были нам видны. Нет, у меня просто не было цели это показать. Я еще не успела рассказать ни об этикетаже, ни о вертикалях и всем прочем. Это уже будет статья. Нет, название есть. Та выставка называлась «Русская литература в деталях», которую я показывала. Я сейчас не вспомню, честно, как называется «История нашей писательской организации», но как-то так и называется. Там еще поднимали руку. Были еще вопросы?
Точнее, даже не вопрос, а небольшая такая ремарка. Вот у вас замечательные, прекрасные выставки, мне очень понравились, но вы сделали такое априорное допущение, что каждый библиотекарь обладает вкусом. К сожалению, это не так. И если вот возьмется за такие выставки библиотекарь, у которого оного нет, то он превратит просто выставку в свалку. Не совсем так. Вы знаете, вот я же сказала, что эти выставки очень хорошо влияют на нас, на самих, потому что когда первые выставки мы пытались ставить предметные, все смотрели, делайте, что хотите сами, там только вот. Сейчас уже подходят с интересом, и вот я могу сказать про свой отдел, потому что сейчас в том, что делаются эти выставки, участвуют все. И уже со своими предложениями, уже со своими идеями. Это можно воспитать. Было бы желание. Любой вкус и навыки, они развиваются. Я не смогу одна делать выставки, я не смогу все выставки обеспечить этикетажем, естественно. Вот хотела сказать еще буквально одна секунда. Вот я, когда пришла в библиотеку, меня поразили просто этикетки, когда там библиографическая запись. А зачем, простите, вы для кого делаете выставку? Зачем там библиографическая запись? Там, в принципе, чаще всего достаточно автора названия, место издания и года. Все, а что, зачем еще что-то надо? Если это выставка для библиотекарей, методическая, да, конечно, там это уместно. И все-таки надо же смотреть, для кого и что вы делаете. И потом у нас почему-то считают, что подписать надо все. Вот стоит в витрине ваза. Простите меня, эта ваза к периоду 50-х годов, да, поставлена исключительно для того, чтобы удержать вертикаль. Она никакой смысловой нагрузки не несет. Она не противоречит, но и выпячивать ее не надо. Зачем же к ней этикетку-то ставить? И вот такие вот какие-то вещи, ничего, все усваивается, правда. Спасибо. Мы продолжаем тему, которую Ольга Николаевна Горелая сейчас. Тема «Музейно-архивная краеведческая работа библиотеки». У нас на связи... Объявить можно? Да. Полознев Дмитрий Федорович, заведующий научной библиотекой Государственного музея-заповедника Ростовский Кремль. Тема «Музейная библиотека на путях интеграции краеведческих и музейных информационных ресурсов». Алло. Дмитрий Федорович, да. Добрый вечер. Добрый вечер. Вы в тумане. Прием. Так, вы меня слышите? Слышим. Так. Но плохо видим. Я пока тоже себя не вижу. Но мы вас слышим. Ну ладно, хорошо. Так, слайды там кто-то показывает, да? Алло. Слайды. А вы прислали слайды, Дмитрий Федорович? Конечно. Не пришли? Алло. Дмитрий Федорович, вы отключите свою картинку? Тогда передаю слово автоматизаторам. Видео отключить, да? Алло. Алло. Давайте. Что сказать? Подзависло. Алло, со мной никто не говорит. Дмитрий Алло. Федорович, мы слышим технические проблемы. Сейчас все настроим. Мы вас пока слышим. Еще слышим. Ну так что, говорить можно? Да, можно говорить, Дмитрий Федорович. Ну давайте, пока идет настройка, я начну. У меня таких два небольших предварительных замечания как бы за рамками доклада. Во-первых, мы сейчас живем в такое время, когда очень много мнений, взглядов, позиций, и не всегда, так сказать, фундированных, но очень ярких и напористых. И в этих условиях всегда очень трудно что-то утверждать. Поэтому я вот тоже ничего не утверждаю. К своим выступлениям я добавляю вот эту известную аббревиатуру IMHO, In My Humble Opinion, по моему скромному мнению.
Но это скромное мнение основано на опыте, изучении предмета. И, в общем, я как бы достаточно ответственно отношусь к тому, что говорю, при том, что понимаю, могут быть и другие мнения. И еще к вопросу о заголовке. Дело в том, что я его тут в разных редакциях гонял, и все равно он не исчерпывающий. В общем, я скажу так, что речь идет об интеграции информационных ресурсов, конечно, но не, собственно, краеведческих. Краеведение – это скорее такая общая платформа, объединяющая базы данных разного характера, разного происхождения, там, на разных платформах. Собственно, вот об этом я и буду говорить. Поэтому к заголовку можно добавить информационные ресурсы архивов, библиотек, музеев. Но как бы интегратором в данном случае у нас выступает краеведческая информация. Вот таких два предварительных замечания. И хотел бы, чтобы кто-то там увидел слайд номер 2 после заголовка. Это определение интеграции. Его видно? Да, все видно. Да, я не буду зачитывать, там такие достаточно стандартные вещи. Я только один момент в данном случае подчеркну, и, скорее, даже не подчеркну, а дополню. Ценность интеграция, значение интеграции в том, что она повышает ценность этих информационных ресурсов за счет открывающихся новых связей. Это не просто, так сказать, склад, а это, так сказать, изменение некого нового качества, некого нового уровня. Следующий слайд, 3. Здесь тоже очень конспективно, при желании все это открывается, можно посмотреть. Я просто привел примеры разных актуальных действующих ресурсов в сети, которые так или иначе интегрируют информацию, которая для нас важна. Госкаталог музейного фонда, о нем я еще 2 слова скажу позже. Очень важный ресурс, в последнее время активно наполняется, идут дискуссии вокруг него, споры. Но в любом случае важно то, что музейные коллекции страны вышли в открытый доступ и пополняются. Это интегрируется, так сказать, вот коллекции, описание коллекции музеев. Портал культуры России многим хорошо известный. Он объединяет самую разную информацию, но он такой, скажем, его можно назвать таким пользовательским порталом, когда, так сказать, потенциальный, значит, посетитель этого портала может найти информацию о новостях культуры, об учреждениях культуры, о событиях и так далее. Ближе к краеведческому это портал, не портал, а раздел сайта нашего музея «Геоинформационная система Ростовская земля». Там территория Ростовской земли, но это преимущественно Ростовский район в нынешней его административной границе, маркировано все, что можно отнести к объектам культуры наследия. Кладбища, храмы, археологические стоянки, усадьбы, деревни, пруды и так далее, и так далее. Работает над этим подразделение целое. И, в общем, там такое построение, что можно фильтры устанавливать, можно все сразу видеть, можно по частям, по выборке и так далее. Портал библиотек Ярославской области, который мне близок как сотруднику библиотечному, он скорее такой вот методический, он объединяет каталоги и ведет информационную работу вот в рамках региона. И портал культуры Ярославской области, к разработке которого я имел непосредственное отношение, было такое поручение Департамента культуры, и этот портал в чем-то близок к порталу культуры России, но имеет свои там дополнительные позиции. Этот список можно продолжать до бесконечности, и я его привел для того, чтобы вот как раз показать ту сложность, с которой мы имеем дело, и в то же время сузить, собственно, разговор нашей темы. Следующий слайд. Это вот, по моему пониманию, место музейной библиотеки в работе музея. Дело в том, что для музея его, так сказать, базовой, ключевой вещью является коллекция, и описание коллекции является такой базовой, фундаментальной работой музея. Музейная библиотека, она вроде бы в музейной иерархии занимает такое подчиненное положение, она обеспечивает этот процесс. Вот внизу у меня есть, значит, такой сегмент обеспечения каталогизации.
В ходе обработки музейной коллекции они проходят там несколько стадий, от сначала учетного описания, потом до полного каталога. И каталог, описание в виде каталога получает, так сказать, право гражданства после публикации. Но обычно это имеется в виду, конечно, печатная публикация. И я сейчас не буду усложнять наш разговор рассказом, значит, вот о госкаталоге, об электронных публикациях и так далее. Говорим, так сказать, для простоты о печатных. И этот, так сказать, печатный каталог, он поступает в коллекцию музея и таким образом обогащает вот тот арсенал средств, который есть у музея в лице его библиотеки. А библиотека, понимая, так сказать, видя вот этот процесс каталогизации, соответственно, комплектуется таким образом, чтобы каталогизация была полной, точной, правильной, интенсивной и так далее. Следующий слайд, 5. Вот здесь уже, так сказать, есть о чем поговорить и подумать. Я написал заголовок «Технологический конфликт музейного и библиотечного описания». Но и поставил, так сказать, вот знак вопроса. Но это не совсем верно ни по формулировке, ни по, так сказать, содержанию. Дело в том, что при библиотечном описании мы имеем, так сказать, книгу, которая сама уже содержит свое описание. У нее есть автор, заглавие, выходные данные. У большинства музейных предметов, за небольшим исключением, таких описаний нет. Какая-нибудь, ну, условная там прялка или кринка, она может называться совершенно по-разному и по, так сказать, назначению, хотя внешне сходно, и там с учетом диалектных каких-то особенностей местности. И даже от компетенции сотрудника зависит. Один назовет корчагой, другой там кувшином и так далее. Ну, даже не это главное, это как бы такие вещи, ну, наверное, преодолимые. Но мне кажется, что конфликт не столько технологический, сколько ментальный. У меня за плечами опыт работы в музее и работы в библиотеке. И там достаточно приличное время. И я вот вижу, с одной стороны, потенциал двух этих, так сказать, учреждений и какую-то фантастическую границу между ними. Вот библиотека, как институт, в своей деятельности все время стремится к унификации. И как вот в море камушки обкатываются, так вот библиотечные технологии все время, так сказать, стремятся к оптимальному такому вот действию, которое может транслироваться и использоваться всеми. Музей, напротив, он вот как бы изначально нацелен на расширение интерпретации, на нарастание смыслов, оттенков, каких-то вот репрезентаций разных. И поэтому он как бы вот внутренне сильно сопротивляется вот этой вот унификации. И в 90-х годах, когда мы активно переходили к информационным технологиям, был такой постоянно действующий семинар, где музейщики собирались и очень много работали над тем, как бы вот унифицировать описание. И эта работа, в общем, фактически ничем не закончилась. Единственным, так сказать, индикатором общим для всех музейных предметов остался только номер, который присваивался при учетной, значит, характеристике при учете этого предмета. Ну, следующий слайд. Вот здесь не самые лучшие кадры. Это госкаталог, 6-й слайд. Просто я привел два примера того, как на сайте госкаталога выглядят вещи. И даже это случайный достаточно выбор. Тут никаких, так сказать, ни подвохов, ничего. Но просто вот видно, что предметы очень по-разному называются, очень по-разному описываются. И далее я несколько слайдов привожу. Это из электронного каталога нашего музея, где, значит, программа КАМИ стоит. К сожалению, здесь надо тоже такую оговорку сделать. Эта программа устарела, и эта версия уже не поддерживается разработчиком. Поэтому, если тут есть кому-то какие-то покажутся там невнятности и косяки, то ну, не об этом речь. Сейчас идет речь о приобретении новой программы, где там какие-то устраняются недостатки. Не в этом дело, а я пытаюсь показать, что вот подходы к систематизации, к описанию в музее, библиотеки, они в чем-то сходны, в чем-то различны. Вот здесь, например, музейная систематизация. Она в каждом музее своя, но общий как бы вектор такой. Это распределение коллекции и в физическом ее хранении, и, соответственно, в дальнейшем в работе и в описании по видам материалов, как правило. Все-таки вот библиотека систематизирует по содержанию, да, по темам. А здесь
Ну, возьмем там изделие из дерева. Это все, что угодно может быть. Содержательная сторона здесь не проявляется. Она проявляется уже в инвентаризации, в описании, где добавляются разные важные вещи. Ну вот я взял, например, тематические рубрики. Тут даже сложно комментировать, они такие, бессистемные. Вот как человек понимал, так и составлял эти рубрики. И для меня вполне очевидно, что это требует редактирования. Ну вот лучше дело обстоит, скажем, с персоналиями. Тут тоже все понятно, где были сведения, где не были сведения, поля заполняются. Ну, персоналии, географические, так сказать, объекты, географические наименования, они, наверное, самый такой, понятный и простой путь. А вот когда вещи, которые очень по-разному выглядят, очень по-разному называются, это большая беда. И вот как бы выход некий из тупика. Я привожу пример статьи Любови Юрьевны Мельник, сотрудницы нашего музея, которая изучила госкаталог на предмет ростовской финифти. И вот здесь почти точная цитата из ее статьи, выборка. И вот как в разных музеях называют финифть. Видите, 10-2 разных наименований. «Ищи, не хочу». Вообще статья выложена в сети, ее можно найти. Она очень большая, там очень много, так сказать, материалов, многие проблемы обозначены. Я вытащил вот только одну. Это, так сказать, идентификатор, единый идентификатор для описания однородных музейных предметов. И, соответственно, мой весьма краткий, так сказать, обзор вывел меня на необходимость подвести некую такую черту, некий итог, какие угрозы и трудности у нас на этом пути встречаются, когда, с одной стороны, имеется, на мой взгляд, уже апробированный и вполне применимый к музейной работе библиотечный опыт, и которого музей не видит. И есть, значит, музеи, которые не знают, не видят, не хотят. Иногда это даже позиция, что мы тут не будем никого слушать, мы сами с усами. Вот. И я, пожалуй, не буду тут все комментировать, достаточно все понятно. Отмечу только наверное, такую вещь, это конвенциальность. Вот договороспособность – это самая, так сказать, слабая сторона вообще нашей культуры. Мы будем до кровищи, так сказать, доказывать свою правоту, но очень мало у нас как-то потенциала для того, чтобы договариваться и находить общие решения. А проблемы, они есть. Вот я их попытался перечислить, и думаю, что это еще не все. Поэтому договариваться, искать какие-то общие решения, это очень важно. Кстати сказать, у нас недавно такой был тоже небольшой разговор в библиотеке музея с приглашением коллег, и выступал Тимур Олейников, один из разработчиков портала «Культура России». Он сказал такую важную, на мой взгляд, вещь. У нас, говорит, нет проблем с точки зрения технологии, при работе с ресурсами культуры, он шире брал, не только музей, библиотеки, но у нас, говорит, нет понимания на уровне ментальном, на уровне понимания, на уровне договоренности, на уровне каких-то соглашений. Очень, очень важное, любопытное замечание. И то, как я представляю себе, следующий слайд, интеграцию. Это такая, схематичная, условная. У меня сейчас 3 схемы будут, по-разному одну и ту же мысль я выражу, что между музейным индексированием и библиотечным должен быть какой-то шлюз, куда, условно говоря, музейный работник, описывая вещи и применяя свой инструментарий, свои знания, свой опыт, помещает эти определения, а библиотека, исходя из того, что она уже имеет опыт, и особенно у библиотек сильная сторона – это сетевые связи. То есть обратиться за помощью к коллегам, привлечь сведения, у библиотекарей, мне кажется, это получается лучше, быстрее, чем у музейщиков. И в этом шлюзе, так сказать, обкатывать эти термины, отбирать наиболее, так сказать, правильные, удобные, информативные, самые лучшие. И таким образом эта схемка, которую я вначале давал, она немножко, так сказать, меняется, обогащается. Библиотека становится таким важным инструментом работы музейного учреждения при стандартизации описаний, при выработке справочников, тезаурусов, повышается, так сказать, технологичность процесса описания музейной коллекции. Самое главное, повышается их ценность.
там какая-нибудь картина атрибутированная и не атрибутированная имеют совершенно разную материальную ценность. И вот, наконец, некая идеальная, не в смысле совершенная, а в смысле умозрительная модель такого взаимодействия, которое мне представляется ну, таким вот вектором интеграции. Нас, как бы, связующим звеном является авторитетный файл. Он одинаково, так сказать, успешно может применяться к музейным, библиотечным, архивным описаниям. И вот буквально недавно я узнал, когда коснулся этой темы, что президентская библиотека разработала формат Русмарк для архивов и разрабатывает их для музеев. У меня есть так сказать, презентация, мне коллеги прислали, но так сказать, не удалось связаться, я здесь его не использую, это еще бы удлинило наш разговор. И формат Русмарк, который принят как национальный формат коммуникативный, он в данном случае, мне кажется, вполне применим и может вот решить эту проблему интеграции. И еще вот в этой схеме формат Русмарк, в общем, может стоять на месте авторитетного файла, а авторитетный файл на месте формата Русмарк, вот, ну, схематически, потому что таки формат коммуникативный, поэтому тут такая ситуация условная. Ну вот на этом я заканчиваю. И завершающее такое замечание. Когда в какую-то тему погружаешься, собираешь материал, кажется, ну это вот всем все давно известно, и как-то даже неловко об этом говорить, и так все понятно. С другой стороны, есть люди, которые, скажем, этих проблем не касались, и для них это сложно. Поэтому я приношу свои извинения тем, для кого все понятно, и кто уже, так сказать, этот этап прошел, и перед тем, и тем приношу извинения, кто, может быть, не все понял, или там не так на эти вещи смотрит, еще не дошел до решения этих проблем. Все, благодарю за внимание. Спасибо, Дмитрий Федорович. Уважаемые коллеги, есть ли вопросы? И информацию приняли к сведению. Есть, да? Да. Слушаю внимательно. Да, Дмитрий Федорович, добрый день. Андрей Викторович? Да. О, ура, приветствую тебя. Да, да, взаимно. Вот к разговору по поводу идеальной ситуации, да, и шлюза, куда, собственно, музейщики помещают, да, да, библиотека оттуда берет и делает. Вроде бы замечательная схема, мне она тоже очень нравится, но есть одно но, да. Вот возвращаясь к тезису о низкой договороспособности, да, не кажется ли вам, что вот после того, как, собственно, будет произведено это действие, должна быть еще одна итерация, когда, собственно, и музей, и библиотека должны договориться о результатах, так сказать, вот того, что, собственно, библиотека сделает с этой информацией помещенный шлюз. Иначе потом как-то может быть плохое. Ну, тут да, тут, собственно говоря, вопроса нет, это придется преодолевать, доказывать очевидное. Вот, да, я уже столкнулся с тем, что нарвался на грубость, как говорится. Да, вот где это должно происходить? В шлюзе ли там, вот как бы, да, после того, как где они должны прийти к этому общему знаменателю? Понятно, что... Андрей, если честно, у меня ответа на этот вопрос нет, потому что в данном случае, ну, как бы ответ распадается на несколько частей. Один – это такой, ну, назовем его научно-исследовательский, второй – методический, третий – управленческий. Конечно, это должно происходить на каком-то управленческом уровне. Ну, условно говоря, там отдел музеев Министерства культуры или отдел библиотек Министерства культуры или методический центр. Вот я привел пример, что президентская библиотека сейчас разрабатывает эту документацию. У них, по-моему, даже прямо на главной странице есть ссылка, нормативные методические документы. И там вот выложены формат по архивам, например.
Вот. То есть вот, пожалуйста, есть учреждение, которое, ну, как бы заточено на работу с электронными ресурсами и, как вот, говорю, оказалось, еще и с такой методической стороны. И, наверное, это управленческое решение должно быть связано с тем, что какое-то учреждение будет, так сказать, ведущим в этом направлении и какие-то директивы раздавать. Так мне кажется. Тогда вот следующий вопрос. Если появится вот этот стандарт новый, да, Росмарк, для архивов и музеев, в чем необходимость тогда вот этого шлюза, да, потому если стандарт уже будет? Хороший вопрос, спасибо. Дело в том, что тут речь немножко, это не стандарт, это коммуникативный формат, это, ну, собственно говоря, рамки таблицы, да, вот эти полочки. А наполнение содержательное, оно как раз зависит от, в данном случае, на мой взгляд, от музейных специалистов. Ну вот я привел пример с Финифтью. Значит, это Финифть описывают все, кому она попала. Возникает вопрос, а кто лучший специалист по Финифти? Или там городецкая роспись? Или дымковская игрушка? Вот мне кажется, что те музеи, те учреждения, которые комплектуют эти коллекции, которые их изучают, показывают на выставках, издают каталоги, вот они, собственно, должны быть такими звеньями вот этой цепи разработки тезаурусов, ну, собственно говоря, авторитетных файлов, которые уже потом, так сказать, принимаются по той или иной процедуре, принимаются, становятся общим достоянием и используются всеми остальными. Ну, с одной стороны, да, с другой стороны, мы знаем, что действительно, вот вы правильно упомянули про, собственно, сетевой характер библиотек, да, как сильная сторона. У музеев этого нету, да. Ну, может быть, там за исключением всяких объединений типа Адита, да. Вот где, вот какие платформы, где это решать. Но это открытые вопросы, это не к вам, это вот просто размышления по ходу. Да. Я хочу сказать, открыть страшную тайну. Вот когда в августе был небольшой семинар, про который Дмитрий Федорович упоминал, да, вот мы сейчас с ним немножко воспроизводим разговоры на этом семинаре. И я хочу сказать, Дмитрий Федорович, вот вдогонку, да, мне тоже не нравится идея шлюза, потому что она отменяет, или, скажем так, они взаимно исключают друг друга. Авторитетный файл и единый формат, и шлюз. То есть авторитетный файл и единый формат описания, да, они как раз снимают проблему шлюза. Мы работаем все в одном авторитетном файле. Музейщики просто подключаются, да, или люди, которые в библиотеках работают с музейными предметами, они просто подключаются к этому же авторитетному файлу. Да? И не нужно шлюза, не нужно пространства, где это лежит и ждет, когда кто-нибудь обработает. Принцип работы с авторитетным файлом один. С ним работает тот человек, использует, да, который в данный момент держит в руках книгу или предмет. Да? Вот он решает, как это использовать. И то же самое с форматом. Достаточно, мне кажется, не нагружая никакие управленческие системы, да, достаточно просто сказать, вот с этого момента мы описываем музейные предметы либо в формате вот этого семейства специальном, либо, как мне кажется, для этого вполне достаточно архивного формата, потому что архивный формат, в отличие от библиотечного, работает с уникальными предметами, и там состав полей и все правила рассчитаны на работу с уникальными предметами, и в конечном счете совершенно не принципиально в рамках этого формата, почитайте его, он прекрасен, с каким предметом мы имеем дело, с чашечкой или с рукописью. И в том и в другом случае у нас есть возможность описать ее физическую структуру, да? Круглая она, или там и рукописи бывают круглые, да, или там объемные в конце концов. Поэтому тут, мне кажется, что это дело одного решения, и гораздо сложнее в этом смысле решить другую проблему. Чисто психологическую проблему музейщиков, которые внутренне, понимая, что это необходимо, от себя это отодвигают и отодвигают. И вот еще раз, а пусть будет шлюз. А пусть мы не сразу войдем вот к этим библиотекам, да, вот в эту систему. Вот мне кажется, что... Да, и, коллеги, проблема касается всех нас. Это не проблема взаимодействия музеев и библиотек, хотя это тоже очень классно, да. Это проблема жизни библиотеки, публичной библиотеки в том числе, как вот такого интегрального центра, мы про это говорили. Это еще и внутри одной библиотеки музейные предметы, архивные и библиотечные, которые могут начать жить вообще в единстве. Вот. Ну вот.
Ну, Надежда Михайловна, тут все говорит. Тут, да, вопрос, надо тему разминать. Я тоже вот не готов на чем-то настаивать или... Ну, надо разбираться. Для меня многие вопросы непонятны. Вот. Но мне понятно то, что, вот о чем я говорил, что я работаю в музее библиотеке, просто вижу, что многие вопросы давно решены в библиотеке, но почему-то даже не поставлены в музее. Хотя работа, собственно говоря, одинаковая. Дмитрий Федорович, добрый день. У меня Вполне. такой и вопрос, и комментарий. Вот не знаю, наверное, мое чисто мнение. Когда музейщики войдут вот в это, все-таки в этот формат, когда они возьмутся, у них станет точно такой же вопрос, как стоит у нас уже много лет. Да, у нас есть авторитетный файл, но где единый авторитетный файл? Вот кто-то готов за него наконец взяться и сделать, потому что мы их создаем, да, мы с ними работаем, и у нас у всех в каждой библиотеке есть свой авторитетный файл. И музейщики придут к этому же. Это тоже проблема. Вы говорите о краеведческом файле? Да. Ну, смотрите, здесь отчасти тоже как бы вопрос и решается. Дело в том, что вот я упоминал, что географические наименования, имена, ну, наиболее такая простая вещь. Вот если человек так зовут, так вот, собственно, это и все. А вот с наименованиями там предметов, явлений там и так далее, да, здесь будут разногласия. Отчасти с этим, наверное, надо будет мириться, поскольку есть вот это богатство, разнообразие территорий. А с другой стороны, вот это, собственно, шлюз и позволит нам какую-то унификацию делать в разумных пределах. Мне так кажется. И, собственно говоря, я, может быть, Надежда Михайловна, наверное, лучше к вам переадресовать вопрос, потому что был разговор в Туле, и Надежда Михайловна там делилась со мной своими разговорами на этот счет. Я, наверное, не буду говорить, чтобы не исказить, ну и тем более, что Надежда Михайловна тут присутствует. Если надо, она это прокомментирует. Надо работать, как говорится. Я готов. Дмитрий Федорович, а может ли шлюз использоваться как пространство работы над авторитетным файлом? Да. Вот так сформулируем. Да. Не может. Не может, не может, коллеги, это такая штуковина, которая живет там и тогда, где и когда вы занимаетесь обработкой документа. Его нельзя отложить. Вот пока у вас книжка на руках, вы создаете авторитетную запись. Или книжка, или предмет. Нет. И еще, да, у нас сейчас региональные авторитетные файлы есть, да, вот Аня говорит о том, что вот в каждой библиотеке. Мы от беды. У нас авторитетные файлы на регион. И счастье, что на регион, да, а не на каждую библиотеку. От беды, потому что в свое время нам закрыли возможность доступа в национальный авторитетный файл и возможность создавать там записи. А черпать оттуда мы очень мало можем, потому что не наш уровень детальности, да, не краеведческий. Поэтому ждать, что кто-то создаст авторитетный файл, я говорю то же самое, что я говорила, прошу прощения, первый раз в 1998 году, в прошлом веке. Нет, нет, он создается. И очень забавно, нам там попало с Дмитрием Федоровичем просто по первое число от очень серьезного ученого, который сказал, что музейщики никогда не опустятся до авторитетных файлов, потому что в отличие от тупых библиотекарей, для них авторитетов нет, для музейщиков. Да? Так вот, авторитетный файл – забавное противоречие. Последнее, что я скажу вот сейчас, да? Он как раз не авторитетный. Бессмысленно искать одного специалиста, самого лучшего по стране, который нам сейчас вот это определит, а другой вот это. Иначе эта работа затянется даже не на десятилетия. Авторитетный файл – роскошная штука, которая терпит перемены. Если вы сейчас написали «Ростовская финифть», а потом решили, что не ростовская финифть, а какая-нибудь другая, да, то вы спокойно сможете ростовскую финифть сделать отсылочной, да, а новое понятие сделать авторитетным, да, нормируемым, и ничего не рухнет. Он только скажет спасибо. Поэтому нет такой проблемы найти сразу самое правильное решение. В науке этого не бывает, и в жизни этого не бывает. С авторитетным файлом в каких-то отношениях ситуация в 10 раз проще, чем сейчас кажется. Ну вот, спасибо. Хорошо, принимаем. Дмитрий Федорович, спасибо вам огромное за участие. Это было непросто, но мы счастливы, что мы вот, да?
Спасибо. И в Всем Петрозаводске... привет. Да. Да, чтобы К вы в сожалению, я Петрозаводске вот были. трансляции нет, никого не увидел, только по голосам. Ну, в общем, всем, кто меня знает, помнит. Привет и наилучшее. Дмитрий Федорович, мы пришлем вам фотографию зала. Спасибо. Счастливо. Всего доброго. До свидания. А сейчас приглашается Слива Ирина Евгеньевна, заведующая библиотекой Саратовской государственной консерватории имени Собинова. Культурное пространство регионального вуза как место притяжения, интеграция библиотеки и музея. Не знаю, как... вот все. Угу. Так, и сразу... Ну, я представляю библиотеку образовательного учреждения, библиотеку Саратовской консерватории. У нас другие цели, другие задачи. И почему мы в последнее время занялись краеведческой деятельностью, и каковы наши первые шаги в этой области, я попробую сейчас рассказать. Саратовская консерватория имеет богатую историю. Она открылась в 1912 году. Это была первая консерватория в провинции и третья по счету в России. Так получилось, что наша библиотека старше консерватории по возрасту. История библиотеки Саратовской консерватории тесно связана с ходом развития музыкальной культуры в Саратове, а конкретно с открытием Саратовского отделения Императорского русского музыкального общества и созданных при нем в 1873 году музыкальных классов, впоследствии преобразованных в музучилище и в 1912 году в Саратовскую консерваторию. Первоначально фонд библиотеки формировался за счет средств, собранных от преподавателей, учащихся, любителей музыки, городских жителей и небольших ассигнований государственных, которые поступали в библиотеку. Так, как переключать? Следующий слайд. Я не знаю. Каким образом? Все. Нет, назад. Да, я вижу, но он... Что? Я не слышу. Она не может сама переключаться, там просто набор. Так, а можно тогда попросить просто сейчас вернуться к третьему слайду? Третий слайд. Так, спасибо. В фонде сохранились книги из библиотеки Алексея Федоровича Львова, композитора, автора музыки «Боже, царя храни», гимна нашего, директора придворной певческой капеллы, скрипача-виртуоза с мировым именем, великолепного организатора профессионального музыкального образования, генерал-майора, тайного советника на протяжении многих лет, близкого к императорской фамилии. Благодаря имению в Саратовской губернии его судьба была тесно связана с нашим краем. Следующий слайд. Алексей Федорович – автор многих опер, в том числе оперы «Ундина». Сочинение Львова, хранящееся в стенах Саратовской консерватории, осталось единственным произведением оперного формата, навеянным образом Ундины западноевропейского прообраза славянской русалки. Партитуры писались в 3 экземплярах, и у нас в фонде сохранился экземпляр первой ее части. К нам она попала, как и все книги из библиотеки Львова, после 1917 года. Следующий слайд. В коллекции есть книги и ноты с дарственными надписями от известных жителей города Саратова. Книги Липаева Ивана Васильевича, педагога, музыкального критика, общественного деятеля, заслуженного артиста республики 1925 года. В должности профессора консерватории он читал лекции по истории театра, церковного пения, занимался просветительской работой, писал статьи в местные периодические издания, освещал музыкальную жизнь Саратовской губернии в столичной русской музыкальной газете. Следующий слайд. Кроме книг и нот, в нашей библиотеке накопился богатый архив документов, газет, газетных вырезок, афиш, фотографий,
писем, открыток. С большим интересом педагоги и студенты рассматривают на выставках дореволюционные концертные программки, на которых напечатаны фамилии первых профессоров консерватории, знаменитых музыкантов и композиторов, выступающих на сцене Саратовской консерватории. В 2017 году наш студенческий оркестр исполнял на сцене Саратовской консерватории кантату Сергея Прокофьева «На страже мира». И вот уже сидя в зале на этом концерте, мы вспомнили с сотрудниками, что у нас в нашем музее хранится программка 1917 года от 2 февраля, который, с концертного выступления Сергея Прокофьева, когда он приезжал в Саратов и выступал со своими произведениями. И после концерта вместе с дирижером мы пошли в музей, и открылся такой интересный факт, что концерт на сцене Саратовской консерватории, вот нынешний студенческий, проходил ровно 100 лет спустя выступления Прокофьева. Причем это было совершенно необъяснимо, то есть 2 февраля плюс вот этот календарь 14 дней, и вот оно случилось. К сожалению, мы это уже как-то поняли после концерта, потому что это можно было пустить анонсом перед концертом, но тем не менее вот эти афиши помогли нам восстановить что-то интересные факты. Следующий слайд, пожалуйста. Старейшие преподаватели консерватории передавали в библиотеку при жизни или оставляли после себя коллекции документов, фотоальбомов, афиш, концертных программок. Кроме этого, библиотека консерватории располагает фондом неопубликованных научных работ и, естественно, нот преподавателей, работавших в ВУЗе в разное время. Из архива телерадиокомпании нам были переданы записи концертных исполнений наших преподавателей. Причем такой факт, этим летом они попросили у нас эти записи как бы обратно скопировать, потому что их архив исчез необъяснимо, и остался только у нас теперь. Ну вот, в общем-то, мы им все обратно передали. Имея все эти сокровища, коллектив библиотеки поставил перед собой важную задачу – стать собирателями, хранителями, трансляторами музыкального наследия Саратовской области. Благодаря в том числе и нашим фондам к столетнему юбилею Саратовской консерватории в фойе Большого зала установлены памятные доски с фамилиями выпускников консерватории, удостоенных почетных званий за весь период ее существования. Следующий слайд, пожалуйста. К юбилею было подготовлено большое театрализованное представление для жителей Саратовой области, в котором использовались материалы и документы из фондов библиотеки. Это были поздравительные телеграммы, письма. Был создан фильм об истории консерватории, записан ряд телепередач, 2 радиопередачи. Кроме документов, следующий слайд, пожалуйста. Кроме документов в консерватории есть инструменты. Это тоже очень интересные артефакты. Значит, рояль с автографом Сергея Прокофьева. После открытия консерватории рояль был отобран на заводе специально для Саратовской консерватории, доставлен. И вот с тех пор он у нас живет в фойе Большого зала. Он отреставрирован, и до сих пор он играет, в общем-то, прекрасно на концертах, на нем играют, наши профессоры. Он великолепно звучит, и это отмечают все. Еще из инструментов у нас есть пианино, которое принадлежало семье Ростроповича и передано его семьей нам. Это пианино отца Мстислава Ростроповича, Леопольда Ростроповича. Фагот, который принадлежал основателю кафедры духовых инструментов Никитанову Александру. Он закончил с отличием Московскую консерваторию, тогда отличникам дарили на выпуск инструменты. Вот с этим инструментом он приехал, молодой Никитанов, к нам, основал эту кафедру, и инструмент хранится у нас, и до сих пор на этом инструменте можно играть. Назрела необходимость создания музея истории Саратовской консерватории. И вот в 2014 году ученым советом было принято такое решение. Для нас подготовили комнату, где мы поместили информацию, фотографии, документы о событиях, предшествующих открытию консерватории, о торжественных мероприятиях и первых годах работы нашего вуза. Следующий слайд.
Музей, существующий при библиотеке, существенно расширил спектр нашей деятельности и прибавил к обычным форумам для библиотечной работы те, которые традиционно определялись музейной и архивной сферой. Создание экспозиций, проведение экскурсий, собирание мемориальных коллекций, архивных документов, помощь студентам и преподавателям в исследовательской и издательской работе. Понятно, что весь имеющийся у нас массив документов нужно как-то обрабатывать. Вектор работы сотрудников библиотеки образовательного учреждения, еще раз подчеркну, существенно расширился за счет обработки этих архивных материалов, фотодокументов, фона, видеоматериалов, газетных вырезок, афиш, программок, обработки фонда рукописи и неопубликованных научных работ, оцифровки архивных документов. Следующий слайд. Мы используем в нашей работе систему ABIS-IRBIS 64. В общем-то, мы библиотека образовательного учреждения, и с ней мы работаем с 2005 года. Систематизация и каталогизация архива истории консерватории по годам и кафедрам стала необходима для того, чтобы наш архив увидел свет. Из наших материалов оформляются выставки, в том числе и виртуальные. Подбирается материал для исследовательской и издательской деятельности. В штате библиотеки появился сотрудник, имеющий большой опыт работы в Краеведческом музее. Это бывшая, она исполняла обязанности директора библиотеки от Карского краеведческого музея. Она нам очень помогает. Сейчас она у нас зав. Отдела театроведческой литературы. Огромную помощь в работе оказывает и берет на себя, в общем-то, много. Можно сейчас уже говорить. Нам еще помогают, очень хорошо консультируют нас сотрудники Государственного архива Саратовской области. И мы сотрудничаем с научной областной библиотекой, с краеведческим отделом тоже. Они к нам обращаются за информацией, а мы к ним обращаемся с просьбами уже, как сделать то или иное, как расписать, как все правильно оформить. Сейчас мы можем говорить о библиотеке Саратовской консерватории как об информационном и культурно-просветительском центре, площадке коммуникации, интеллектуального творчества, досуга студентов, преподавателей вуза, жителей Саратовского края, кому не безразлична своя история. А руководство обратилось к нам с просьбой о помощи, когда создавался календарь Саратовской консерватории. И вот благодаря нашим материалам, фотографиям, какой-то информации, этот календарь на 2019 год вышел. Это был первый календарь Саратовской консерватории. Сейчас они на 2020 год делают уже следующий новый календарь. Следующий слайд. Мы вносим свой вклад в развитие музыкальной части исторического краеведения еще и посредством мемориальной работы. С помощью документов нашего архива были восстановлены адреса захоронений выдающихся музыкальных деятелей прошлого и позапрошлого веков. И сейчас за ними ухаживают студенты, сотрудники библиотеки, и к нам присоединяются просто заинтересованные жители области. Так, на старейшем Саратовском кладбище была найдена заброшенная могила Михаила Ефимовича Медведева, выдающегося русского тенора, первого исполнителя арии Ленского из Евгения Онегина и лучшего исполнителя арии Германа из «Пиковой дамы». Это по словам Чайковского, о чем он даже написал в клавире. Клавир хранится в Клину. Значит, у нас в Саратовской консерватории он основал класс академического пения и работал профессором до самой смерти, до 1925 года. Могила была заброшена, 2 года мы туда ездили, восстанавливали ее. Сейчас уже на уровне города можно говорить вообще о замене памятника, потому что там памятник разрушен. Ну и не только Медведев, и другие деятели искусств. Следующий слайд. В нашем историческом фонде есть документы, освещающие деятельность консерватории в годы Великой Отечественной войны. В 1942 году Московская консерватория была эвакуирована в Саратов. И до весны 1943 года наша консерватория и Московская работала как объединенная под эгидой Московской консерватории. И вот уже 3-й год наши студенты и преподаватели принимают участие в акции «Бессмертный полк» и несут планшеты с именами и фотографией преподавателей кафедры, участниками боевых действий и фронтовых концертных бригад. Ко Дню Победы в залах Саратовской консерватории традиционно проводятся открытые встречи не только со студентами, но и с жителями города, на которых наши библиотекари рассказывают о деятельности консерватории в годы Великой Отечественной войны. Используя опять-таки наши материалы из архивов, фотографии, мы устраиваем презентации. И, в общем-то, я вижу, что люди
проявляют к этому интерес, потому что вот меньше людей не становится на этих встречах. Следующий слайд. Второй год подряд наш вуз участвует в федеральной программе «Студенческая филармония». Благодаря выделенным средствам, это грант, студенческие коллективы выезжают с выступлениями по всей Саратовской области. Наши сотрудники получили возможность вместе со студентами участвовать не только в городских, но и в областных совместных краеведческих мероприятиях, фестивалях и выставках, как, например, Бахметьевские вечера в Лысогорском районе Саратовской области. Студенты выступают, дают мастер-классы по колокольному звону, там, кстати, восстанавливается церковь, а на информационных стендах висят и наши материалы. Это приятно. И вот фотография как раз из нашего фонда «Обиход церковного пения» Николая Бахметьева. Книга. Следующий слайд. Еще одна задача, стоящая перед нами, это подготовка волонтеров из числа студентов. Дисциплина архивная практика у всех обучающихся проходит в нашем архиве. Самые заинтересованные остаются у нас, приходят вновь, учатся и помогают в обработке материалов. Волонтеры у нас проводят экскурсии по музею и по самой консерватории. Для студентов не только, студентов-первокурсников нашего вуза, приходят студенты других вузов, и когда проходят концерты, музей у нас всегда открыт, и там дежурят волонтеры, отвечают на вопросы, просто для всех желающих что-то могут рассказать, показать. Следующий слайд. Еще одна задача, стоящая сейчас перед нами, одним из критериев оценки работы вуза является публикация преподавателей. И здесь мы вышли с инициативой глубже изучать и публиковать истории кафедр, используя материалы архива. В результате нашей работы преподаватели и студенты чаще обращаются к фонду рукописи неопубликованных работ и рукописного нотного материала. Благодаря этому увидели свет уже использованное ранее неизвестные произведения саратовских композиторов, преподавателей Саратовской консерватории. Мы в архивах нашли партитуру кантаты Рудольфа, нашего преподавателя, которая была написана на открытии консерватории. И вот в прошлом году она прозвучала, а в этом году будет издание, нотное издание Рудольфа, вот как раз кантата к открытию консерватории. Следующий слайд. В прошлом году в консерватории была издана книга «Отзвучавшая», посвященная памяти саратовских музыкантов, охватившая музыкальную жизнь нашего края, начиная с 1873 года. Автор – старейший профессор Саратовской консерватории Валентин Евгеньевич Ханецкий. Он после переезда в Москву передал весь свой архив в нашу библиотеку. Валентин Евгеньевич работал над этой книгой не одно десятилетие, и в предисловии она справедливо названа «Книгой жизни». Краеведение – не основное направление работы в нашей библиотеке, но очень интересное для нас и нужное для Саратовского края. И оно стало в последнее время частью деятельности нашей библиотеки. Связана она, конечно, с библиотечными процессами, это каталогизация, пропаганда библиотечного фонда, информационно-библиографическая, методическая работа. У нас в планах организация отдельного помещения под постоянную временную экспозицию архивных материалов, расширение пространства музея, новые тематические выставки, активное сотрудничество с архивом Саратовской области, краеведческим музеем, телерадиокомпанией, проведение совместных мероприятий. Слава Богу, нас поддерживает в этом руководство вуза, понимая, что краеведческая работа, она способствует росту патриотического самосознания студентов консерватории. Кстати, в последнее время мы получаем очень много писем, они переадресовываются, если приходят на руководство консерватории, переадресовывают мне или просто находят мой адрес в интернете и пишут сразу, с просьбой найти информацию в наших архивах о том или ином человеке, чаще всего это член семьи, какой-то предок, генеалогическое дерево. И вот не всегда данные можно найти в каких-то других личных архивах или, я не знаю, там где-то в государственном архиве. И вот по крупицам
малейшее упоминание об этом человеке, был ли он когда-то студентом, учеником нашей консерватории или преподавателем, мы начинаем искать, потом, значит, в отчетах ищем, что он исполнял какие-то концерты. Тут уже можно говорить об его уровне, допустим, если это первый курс, а там серьезная программа исполняется, значит, это какой-то талантливый человек был, ну и так далее. В общем, много таких историй. Если вот я привожу в музей и начинаю рассказывать, я могу у каждой фотографии рассказывать очень долго и очень много, потому что каждая фотография – это отдельная история. Вот. И по поводу экскурсий. Мы в этом году, в 2019-м, писали, сделали проект и отправили заявку в фонд Потанина на грант. Но у нас, в общем-то, не получилось, но тем не менее мы не теряем надежды и будем все равно его пробивать. Назывался он «Музей Саратовской консерватории. Пространство равных». Это экскурсии по музыкальному центру Саратова. Так как в Саратове расположены Саратовская филармония, театр оперы и балета, Саратовская консерватория, дом, где жил Михаил Ефимович Медведев, и храм Утолимой печали, где, в общем-то, поет архиерейский хор, и тут можно говорить об истории церковного пения в Саратове. Все эти, в общем-то, музыкальные точки, их можно соединить и сделать очень интересную экскурсию 1,5-2 часа. Причем здесь люди могут участвовать и с ограниченными возможностями. Это можно сделать и для слабовидящих, и с каким-то сурдопереводом на планшете для слабослышащих. И вот мы разработали уже маршрут, мы разработали тематику этой экскурсии, но денежных средств, конечно, у вуза на это пока нет. И я все-таки думаю, что мы будем дальше пробивать такие гранты и что-то с этим делать. Я бы хотела еще в конце своего доклада поблагодарить организаторов за этот семинар, потому что, в общем-то, не зная практически, как правильно работать, я получила ответы на очень многие свои вопросы, и даже на те вопросы, которые я еще не задала. Это первое. И второе, еще огромное спасибо за гостеприимство, за прекрасную организацию сотрудникам Национальной Чувашской библиотеки. И вот вчера, когда я сидела и слушала великолепную оперу, колоритную, шикарную, мощную, она мне очень понравилась, я вспомнила, что в документах у нас есть еще и информация о том, что в 1941 году в Саратовской консерватории была открыта чувашская студия на базе кафедры академического пения. И тогда наши преподаватели приезжали сюда, в Чебоксары, и отбирали талантливых студентов, ну, талантливых молодых людей, скажем так. И в 1941 году чувашская студия насчитывала 20 человек, а уже в 1943 она была расширена. Но, к сожалению, цифр я не помню. Это надо посмотреть. В свое время Поповицкий, это наш ректор, который был во время войны, издал приказ, что студентов чувашей с больными связками не отчислять, а переводить на другие специальности. И еще, это вот я уже здесь нашла в интернете, статья называется «Первая ласточка Чувашии» о вашей землячке Денисовой Зое, сейчас я скажу, секундочку. Да, Зоя Федоровна Денисова, заслуженный работник культуры России Чувашии, отличник культуры СССР, солистка Чувашской государственной филармонии. Она тоже заканчивала чувашскую студию нашей Саратовской консерватории. А вообще, конечно, надо посмотреть, взять протоколы. Это вообще тема очень интересная, и нас что-то все-таки связывает. Вот. Ну все, спасибо за внимание. Да. Чувашских Ирина Евгеньевна, а нет ли у вас в библиотеке сведений о композиторах Кёнигсберга?
Саратов. Вы хороший понимаете, вопрос. почему Саратов? Нам недавно президент общества филокартистов подарил книгу «Саратов в почтовой открытке». По-моему, так что-то. Нет, немецкие... Ну, немецкое Поволжье, это, Да, да, да. это Энгельс, это не совсем Саратов, Покровск, но это, да, это ну, нет, не пригород, это другой город, но нас связывает один мост. Да. Так нет Да. ли все Я равно? не могу вам ответить на Да? этот вопрос, Это но я интересно. обязательно на него отвечу, Может, когда мы вернусь. подружимся и С будем дальше удовольствием, с работать? удовольствием, Хорошо, да. спасибо. Я знаю, что еще есть народный артист, тоже чуваш, и здесь он в Чебоксарах работал. Фамилию я уточню, он учился у нашего преподавателя. Это тоже выпускник чувашской студии, но, к сожалению, я специально этим вопросом не занималась. Да. Я запомнила, я посмотрю обязательно. Ирина Евгеньевна, я немножечко по двум пунктам. Вот у нас в классическом каталоге есть такой раздел «Гастроли в Приморском крае». Боже мой, артисты из ваших, так сказать, областей у нас пели, играли, там театры выезжали, хор Пятницкого и так далее. Вот я тоже подумала, это же очень и интересно, как вот это, ну, в общем-то, распространение, да, по стране. Да. Потом, когда вы перечисляли, что у вас там есть рояль Савторов, Прокофьев, там пианино, и я подумала, сделать бы нам такую общероссийскую виртуальную экскурсию, у кого что есть. У нас, например, в Приморье есть стол с фреата Паллада. Слушайте, это интересно. Вот, и мы бы вот так бы обобщили, и все бы подростки страны, ну вот мне кажется, вот для молодежи вот здорово, где эти артефакты и раритеты. Давайте что-нибудь такое придумаем. Вот. А стол точно, а в Николаевске на Амуре красивая пианино тоже из кают-компании Паллады, которую офицеры привезли жене Невельского, потому что она была смолянка, она жила в Петровском, ну это такой дикий край, да, это такая молодая очаровательная женщина, и тяготы с ним все эти, в общем-то, делила, и они ей принесли с Паллады пианино. И оно сейчас находится в музее в Николаевске на Амуре. То есть можно вот собрать вот такое, и у нас будет, мне кажется, очень хороший... Это интересно, да? Очень интересно, с удовольствием. Так что, Надежда Михайловна, ну там где-нибудь предложение. Ну что, объявляем, да? Ну, товарищи, вот последний. Спасибо, Ирина. Да, давайте, просто вот вообще молодцы, Саратов. Ну, я помню по Красноярску, я там тоже последняя выступала, пришлось применять юмор, сатиру немножко, ну, потому что это было что-то, уже там темно, а я последняя. Ну, а я же вообще в первый раз в Красноярске. И если в первый раз Хмельницкая Ирина Васильевна, которую мы сейчас пригласим, ну вот, ничего страшного, мы все мы очень доброжелательны, мы все выслушаем. Ирина Васильевна, библиотекарь Кажимской библиотеки филиала Койгородской межпоселенческой централизованной библиотечной системы Республики Коми. А доклад ее звучит так. «Частица памяти народной. Музейно-краеведческая деятельность Кажимской библиотеки филиала Койгородской МЦБС Республики Коми». Пожалуйста. Добрый вечер. Да. Музеи во все времена, как правило, рождаются путем частных дарений и общественного почина. А музеи при библиотеках практически всегда возникали и возникают благодаря личной инициативе самого библиотекаря. Так произошло и у нас в Кажимском филиале Койгородской МЦБС. Я не туда нажимаю, наверное. Еще раз. Я не туда, может быть, нажимаю. Небольшой экскурс в прошлое. Мой родной поселок Кажим не только самый старинный поселок Койгородского района Республики Коми, но еще и самый первый рабочий поселок Коми края. Буквально несколько слов о самом заводе, так как рождение поселка непосредственно связано с его строительством и работой. Свою официальную историю Кажим отсчитывает с 1755 года, когда заводчик Иван Курочкин получил разрешение построить молотовый завод для выковки железа в Койгородской волости на реке Кажим. Крепостные крестьяне, специально обученные заводскому делу, стали первыми жителями поселка, возникшего при заводе.
В 1761 году на Кажемском заводе выполнили специальный императорский заказ. Изготовили железо для крыши Зимнего дворца. В 1944 году завод дал свою последнюю плавку, а в 1946 году был демонтирован окончательно. На данный момент завод является не только архитектурной достопримечательностью поселка Кажем районного значения, но и частью комплекса памятника истории федерального значения. На Кажемской земле в каждом камне живет история, поэтому библиотечный мини-музей весьма органично вписался в общую историю поселка. Мини-музей имеет историко-краеведческую направленность. В настоящее время в музее насчитывается 191 экспонат. Из них 58 – это предметы чугунолитейных изделий Кажемского завода. Основой для открытия нашего мини-музея в 1996 году послужили изделия Кажемского завода, не попавшие в основной фонд Коми Республиканского краеведческого музея города Сыктывкара. Заведующая в те годы Кажемской библиотекой решила сохранить для истории и жителей поселка непризнанные чугунные изделия. Получив добро от администрации поселка, она создала небольшую музейную экспозицию чугунолитейных изделий при библиотеке. Все экспонаты в количестве 40 экземпляров были занесены в журнал учета поступления музейных экспонатов. С 1999 по 2007 год основной фонд экспонатов не пополнялся. Надо заметить, что наш мини-музей непрофессиональный, и долгие годы он действовал без локальной нормативной базы. В 2008 году был оформлен паспорт историко-краеведческого мини-музея Кажемской библиотеки, который с тех пор ежедневно редактируется. В 2009 году был издан приказ номер 18 ОД от 11 декабря 2009 года об открытии мини-музея на базе Кажемской библиотеки филиала, а приказом номер 19 ОД от 15 декабря 2009 года было утверждено положение историко-краеведческого мини-музея Кажемской библиотеки филиала. В должностную инструкцию заведующего филиалом был внесен пункт о расширении обязанностей по поиску, сбору, учету, оформлению, систематизации и хранению экспонатов, а также по организации и проведению экскурсионной и исследовательской деятельности филиала. А в положение Кажемской библиотеки был добавлен пункт о расширении структуры библиотеки филиала сектором историко-краеведческого мини-музея. Также была утверждена форма акта приема экспонатов на постоянное временное хранение. В 2014 году было заключено соглашение с Кайгородским районным краеведческим музеем о сотрудничестве и оказании методической помощи по учету и хранению музейных экспонатов. В соглашение был включен пункт о передаче музейного фонда Кажемского мини-музея в случае его закрытия в основной фонд районного музея. Туда я палец не убирала. Это паспорт, да? Это дальше нам нужно. А дальше не идет. В самом начале создания музейного уголка цель была собрать и сохранить вещественные доказательства прошлого в виде чугунолитейных изделий Кажемского завода. Время не стоит на месте, оно диктует новые цели и задачи. Современная цель – дать наглядный всесторонний обзор истории и современной жизни родного поселка. Исходя из заданной цели, были определены основные задачи. Основные задачи. Да, это правильно, в принципе. Весь наш музейный фонд условно делится на две группы – основной и вспомогательный. Основной фонд включает в себя вещественные, письменные экспонаты, а также фотоисточники. Во вспомогательный вошли материалы и копии документов, помогающие глубже раскрывать основной фонд в основном чугунолитейных изделий. Также присутствуют копии архивных документов, раскрывающих работу и историю Кажемского чугунолитейного завода, этикетки, подписи под экспонатами, памятки, буклеты, рекламные листки о музее, исторических памятных местах поселка Кажем, традиционных праздниках поселка, экспонатов и так далее. Кроме того, в вспомогательный фонд входит информация на электронных носителях.
В апреле 2015 года была начата работа по созданию электронного каталога музейных экспонатов. К описанию экспоната добавлен файл с изображением. Объем на 1 января 2019 года 59 записей. Переключайте. Экспонаты музея в основном представляют хозяйственную утварь для ведения домашнего хозяйства. Утюги, ступы, весы и тому подобное. Но есть и экземпляры художественного литья, предназначавшиеся для украшения дома. Переключиться можно. Новыми экспонатами сегодня музей пополняется благодаря жителям поселка, которые безвозмездно приносят в дар как личные изделия, так и найденные ими на территории поселка, окрестностях или при сносе старых построек. Переключайте. Еще раз переключить нужно. В 2011 году на вечное хранение в библиотечный мини-музей было передано пушечное ядро. Оно было найдено в 80-х годах прошлого века, и долгие годы его использовали в бане на Каменке. В легенде экспоната написано, что в 1914 году завод получил заказ на изготовление и поставку корпусов мин, крышек к ним, а также небольшого количества корпусов пушечных ядер. В 1914 году одна из телег, увозившая готовую продукцию, опрокинулась в лесу, и часть спецзаказа так и не была собрана. Еще долго местные жители, собирая в лесу грибы и ягоды, находили полые ядра и использовали их в хозяйстве по своему усмотрению. Ядро из нашей экспозиции не представляет особой исторической ценности, но является вещественным доказательством военного производства Кажемского чугунолитейного завода. Переключайте. А вот такое необычное изделие в виде подковы было найдено на приусадебном участке при сборе картофеля. После того, как его очистили, на нем проявилась фигура. Правда, как мы ни пытались, так и не смогли определить, что это за предмет и для чего он предназначался. Возможно, это часть чего-то целого. Не исключено, что это может быть частью надверной иконы оберега. В 2010 году экспозиция и фонд мини-музея расширились предметами труда и быта середины 19-го, конца 20 века. Это предметы быта, которые были вполне обыденными еще каких-то 50-100 лет назад, а сегодня вызывают неизменный интерес у всех посетителей, особенно детей. В последние годы наш музейный фонд пополняется не только вещественными предметами, но и документами из личных архивов кажемцев по истории нашего поселка. Это бумажные, электронные оригиналы и копии фотографий, личных документов, писем, дневников. Каждый предмет из музейной экспозиции дает толчок для исследовательской деятельности. Например, из рукописи краеведа Зверева Николая Андреевича мы узнали интересный исторический факт. Наследники Бенардаки, одного из кажемских заводовладельцев, в летние наезды привезли в Кажем из Петербурга в 70-х годах 19 века несколько такс. Эта собачья порода была невиданной в те годы в наших краях. Таксы скрестились с лайками, и возникла новая порода низкорослых, коротконогих, с густой черной шерстью умных собак. Тех собак в Кажеме прозвали греческими, в честь первых владельцев Бенардаки – греков. Собаки акклиматизировались и более сотни лет были бдительными сторожами кажемских домов и огородов. В 80-е годы прошлого века в Кажеме оставалось еще несколько особей этой породы, но, к сожалению, в наши дни она уже вывелась. Экспонаты мини-музея активно используются при проведении краеведческих уроков с детьми. Изделия из чугуна являются наглядными вещественными источниками достоверной информации прошлого. На экскурсию в библиотечный мини-музей приходят дети из садика, школы, жители и гости поселка Кажем. Все посетители библиотеки с интересом знакомятся с представленными экспонатами. В немалой мере этому способствует и то, что как театр начинается с вешалки, так и с мини-музея чугунных изделий начинается наша библиотека. Все экспонаты разрешается трогать руками. Это вызывает неподдельный живой интерес у детей, да и взрослые не остаются равнодушными. Надо отметить, что мы весьма бережно относимся к экспонатам и соблюдаем все правила хранения и содержания чугунолитейных изделий. Каждый год все музейные экспонаты принимают специальные процедуры. На Кажемской земле в каждом камне живет история. Поэтому одним из элементов живого краеведения в рамках работы мини-музея Кажемская библиотека выбрала организацию и проведение экскурсий
по достопримечательностям и историческим местам поселка Кажем для жителей и гостей поселка. Это направление возникло в 2009 году. В 2014 году оно окончательно оформилось в небольшой историко-экскурсионный проект «Живая история», в котором закрепились 3 обзорных маршрута и 1 интерактивная экскурсия с элементами театрализации. Экскурсии, интерактивные историко-краеведческие мероприятия помогают по-новому относиться к истории малой Родины, забытым праздникам, событиям, именам и датам. Но, безусловно, музейная работа в библиотеке имеет свои сложности. Отсутствие специальных навыков для определения достоверной принадлежности изделий именно к заводскому литью, так как долгое время в нашем поселке Кажем действовали и кузницы. Сложность в определении предмета и его назначения. Банальная нехватка времени. Помимо музейной направленности в рамках общей краеведческой работы, львиную долю занимает организация обслуживания читателей. Тем не менее, наш мини-музей органично вписался в повседневную библиотечную жизнь и придал кажемскому филиалу индивидуальность, а еще он способствует привлечению новых читателей. Поэтому мы заявляем: музею быть. А у меня к вам вопрос. А местный краеведческий районный музей, он как? У него тоже есть такие коллекции? У вас второй экземпляр? Нет, у нас другой, у нас поселок другой совершенно. Нет, у них это одно, у нас, просто у нас есть такие экспонаты, которых много. Ну вот, например, у да, Фугов просто их есть много. У них тоже вторые есть экземпляры, да, и поэтому да. вы это можете. А если бы, допустим, только были бы вы одни, ну это было бы, да любой музей бы там вас уже давно атаковал. Ну, ясное дело, что вы просто не хотите, чтобы это второе ядро валялось где-то там на задворках. Вы его к себе, ну и так далее, утюжки и прочее. У нас такая же картина. Ну, просто молодцы, конечно. Что там говорить. Ну что, коллеги, завершаем сегодняшний день. Кто желает вопросы по чугуну? Вот. Господи, в каких только отраслях, да, сегодня мы не побывали, вот, какой широчайший диапазон от рояля с автографом Прокофьева до утюжков, до этих ядер. Ну вот выдержали, да, там вообще конкретно стемнело. Надежда Михайловна, ну вам, да, не, ну вы как бы подведите, да, вы уж нас отпустите, пожалуйста. Коллеги, спасибо за отличную работу. Ой, это самое, секундочку. Да. Ну, слушайте, ну написано 19:30, 19:30. Ну это вообще... Да, ура. Значит, ура. смотрите, сегодня не было ни одного, не то что плохого доклада, а даже среднего. Мы вообще потрясены абсолютно, ну так держать. Вот, и думайте, все сумасшедшие предложения, в том числе и высказанные, да, Нины Семеновной, ну у вас целая ночь подумать, утром давайте. Все, ура. Спасибо. Надежда Михайловна, вот я завтра в 8:15 в фойе